концептуального осмысления авторской символики имеет первый сон Раскольникова. Ключевые концепты первого сна Раскольникова, как я думаю, вы помните, это кабак, кладбище и церковь. Они становятся основой концептосферы всего романа. Кабак – самый низший разряд питейного заведения в синонимическом ряду с распивочной и трактиром. Этимологически соотносятся с хибарой и бараком. В словосочетании «голь» – кабацкая дается уничижительная оценка человеку, живущему в страшной нищете, опустившемуся на самое дно общества. Мармеладов, случайная встреча с которым в начале романа помогает герою впоследствии обрести надежду на новую жизнь и встать на путь постепенного обновления, начинает свой разговор с Раскольниковым с того, что называет нищету пороком. В бедности вы еще сохраняете свое благородство врожденных чувств, в нищете же никогда и никто. За нищету даже и не палкой выгоняют, а метлой выметают из компании человеческой, чтобы тем оскорбительнее было и справедливо, ибо в нищете я первый сам готов оскорблять себя. И отсюда питейное. В исповеди самобичевания титулярного советника доброе трепетное сердце бывшего студента, противоречащее его жестокому циничному разуму, угадало ту дверь, за которой его приветят и поймут, когда ему будет уже некуда больше идти. За этой дверью его ждала падшая женщина с непорочной душой невинного ребенка, несущая на хрупких плечах тяжелый крест человеческого страдания. «Я не тебе поклонился, я всему страданию человеческому поклонился», говорит Раскольников Соне. Несповедимые пути Господни, избравшие проводником маленького чиновника, свели вместе убийцу и блудницу и озарили их, не дав погрязнуть во мраке безысхода. Благой вести о воскресении и прощении. В воскресении Лазаря, о котором вдохновенно прочитала кроткое и чистое сердцем Соня, для обиженного на Бога и оттого неверующего Родиона выступление бросившегося уже не с кулачонками, как во сне, а с топором на призрак Миколки, обернувшейся старухой-процентщицей, начал открываться ответ на мучительный вопрос-просьбу: «Господи, покажи мне путь мой». Так, опустившийся до самого жизненного дна пьяница, называющий себя прирожденным скотом и раздавленный пороком нищеты, поднялся в последние мгновения своего никчемного существования до евангельской правды исповедального завещания, ставшего спасительным для преданной им же самим несчастной дочери и воскрешенного ее самоотверженной любовью страдальца, возомнившего себя сверхчеловеком, и прострет к нам руцы свои, и мы припадем, и заплачем, и все поймем. Господи, да придет царствие Твое. Встреча Раскольникова с Мармеладовым, исповедь которого предопределила путь погибающей души героя к спасению, происходит в распивочной. В трактире Раскольников случайно слышит и разговор офицера со студентом о старухе-процентщице и Лизавете, подтолкнувшей теоретические измышления о тварях дрожащих
и имеющих право к экспериментальной практике. В питейном заведении происходит и встреча Раскольникова со своим эго-двойником Свидригайловым. Таким образом, кабак в романе – это символ всего грязного, мерзкого, темного, сосредоточения петербургских аморальных нечистот. Контекстуальное значение слова «кабак» в романе связано с концептами нищета, порок, страсть, соблазн, разгул, тьма, злоба, грязь. Именно таким он предстает в знаменательном сне Раскольникова, как противопоставление церкви на жизненном пути человека. Страшная сцена избиения безвинного и беззащитного существа, лошади, это порождение кабацкого растления человеческой морали. Кладбище символизирует итог земного пути человека. Церковь – это цель его духовного совершенствования. А кабак – все то, что мешает человеку осуществить свое истинное предназначение – соблазны, оборачивающиеся преступлением. Кабак – это своеобразное испытание, посланное человеку для проверки его истинной сути. Путь к церкви у Достоевского пролегает мимо кабака. Много званых, но мало избранных. Не каждый способен выдержать это испытание, остаться чистым, окунувшись в грязь. И с этим можно провести параллель со стихотворением Федора Сологуба, созвучным концептосфере романа Достоевского концептами улица, злоба, грязь, порочность, нищета и в то же время мечта и красота. Вот это стихотворение. Ты живешь безумно и погано, улица, доступная для всех, грохот пыльный, хохот хулигана, пьяной проститутки, ржавый смех. Копошатся мерзкие подруги, злоба, грязь, порочность, нищета. Как возникнуть может в этом круге вдохновенно светлая мечта? Но возникнет, вечно возникает. Жизнь народа творчеством полна, и над мутной пеной воздвигает красоту всемирную волна. Раскольников поддается соблазну своей болезненной теории и совершает преступление, губит свою душу, и, казалось бы, зло в обличии кабака торжествует. Но кроткая Соня, олицетворяющая человеческое страдание, воскрешает своей истинной верой и самоотверженной любовью, окропленную кровью преступления душу обиженного на Бога 7-летнего ребенка, который живет в Раскольникове, и спасает его, возвращая блудного сына на правильный путь. В связи с этим можно вспомнить стихотворение знаменитого башкирского поэта Мустая Карима. «Что такое любовь?» Я спросил у мужчины однажды. Ради женщины, он отвечал мне, пройти через ад. Что такое любовь? Обращался я к женщине каждой. Ждать мужчину, сожженного пламенем адским, назад. Поэтически выраженная мысль Мустая Карима созвучна коллизиям романа «Преступление и наказание». Центральное положение в стихотворении Карима отведено понятию «ад». С одной стороны, ад – это место страшного наказания, куда по религиозным представлениям попадает душа грешного человека. С другой стороны, это метафорическое обозначение мук и страданий, испытываемых человеком при жизни. Такие муки ада
могут быть посланы человеку за утрату им своей человеческой сущности и определяют в то же время путь его возвращения через очистительный огонь этих страданий к своему истинному предназначению. Иными словами, в этом огне сгорает все чуждое, наносное, грязное, темное, ложное, и душа, казалось бы, погибает, но все светлое, чистое, истинное не дает ей полностью исчезнуть. И благодаря спасительной любви женщины, умеющей ждать, верить, понимать, прощать, вдохновлять, душа воскресает. Не ради женщины устремляется к воротам ада Раскольников, а ради своей теории, разделяющей людей на необыкновенных, то есть имеющих право проливать кровь, и обыкновенных, служащих материалом для переделки общества. Эта теория, продиктованная нищенской обстановкой его жизни и давящей атмосферой безразличного ко всему происходящему Петербурга, ожесточила сердце и очернила взгляд бедного студента, подобно осколкам троллевского зеркала из сказки Андерсона «Снежная королева». Так же, как и Кай, складывающий из льдинок слово «вечность» в чертогах «Снежной королевы», Раскольников пытался топором прорубить окно в царство свободы, но рубил по-живому. И поэтому вместо светлого мира его душа, забрызганная кровью жертв, погружается во тьму. Рассветом в мрачной судьбе Раскольникова стала Соня Мармеладова. Любящее, всепрощающее сердце чистой и кроткой Сони излучало евангельский свет истины. Мать, сестру и возлюбленную в одном лице находит Раскольников в Соне, способной терпеть, ждать и любить по-настоящему. Умрет любовь, и мы погибнем следом, пишет Мустай Карим в своем стихотворении «Влюбленные в упреках пыл умерьте». Казалось бы, душа Раскольникова убийцы погибает, потому что он забывает о любви к Богу, но в Раскольникове погибает злое начало и возрождается доброе. Это рождение происходит потому, что отягощенное злом сердце повзрослевшего бедного мальчика было окроплено живой водой. Это поистине волшебная живая вода, слезы Сони Мармеладовой, подобные слезам Герды, освободившие глаза и сердце Кая от осколков троллевского зеркала. В душе Сони неугасимой лампадой горит любовь к Богу и ближним, освещающая путь Раскольникова через ад к своей доброй человеческой сущности. Вечность складывается не из холодных сердец, а творится горячими, любящими сердцами. Да, не ради женщины оказался охвачен адским пламенем Раскольников, но именно женщина своим терпеливым ожиданием и самоотверженной любовью помогла воскреснуть его погибающей душе. Евангелие, которое лежит под подушкой у Раскольникова на каторге, поможет ему раскаяться, и значит, путь к церкви, к духовному преображению продолжается. Их воскресила любовь. Сердце одного заключало бесконечные источники жизни для сердца другого. Вот та церковь, к которой пришли мимо кабака, нещадно битые кнутом несправедливости, два заблудившихся в петербургских трущобах существа, одно из которых слезами скорби смыло с больной совести другого кровь преступления. И произошло чудо. Сквозь и желто-красные тучи на протяжении всего романа, заслоняющие небесную чистоту, забрезжил божественный свет истинного человеческого предназначения. Таково значение ключевых концептов первого сна Раскольникова в концептосфере романа Федора Михайловича Достоевского
преступления и наказания. Спасибо за внимание. Спасибо, Александр Михайлович. Подождите. Вопросы будут? Ну, я, предваряя ваши вопросы, может быть, суждения какие-то, хочу сказать, что Александр Михайлович представил образец своего рода интерпретационного комментария, результат своего понимания, толкования вот этого первого сна Раскольникова. Ну, у него свои особенности есть, у комментариев свои особенности. Ну, вот видно, что это... Видно, что на нем печать такого поэтического, творческого восприятия лежит. Ну и, кроме того, развернут достаточно широкий культурологический контекст. Это вы тоже услышали. Так ведь? Вот в этом хорошая, продуктивная особенность представленного Александром Михайловичем комментария. Ну, это как такой текст, как слово учителя, допустим, на уроке, вот на занятии может прозвучать. Так что поучительно все это. Спасибо, Александр Михайлович. Спасибо. Наша конференция сегодняшнее, заседание сегодняшней конференции вот, имеет свою специфику, поскольку участниками ее являются и преподаватели, и студенты самых разных категорий. Есть студенты второго курса, старших курсов, есть магистранты, есть аспиранты. Вот подключаются учителя, то есть вот такой дифференцированный широкий круг участников. Ну, вначале идут преподавательские доклады, сообщения преподавателей нашей кафедры. Вот вашему вниманию предлагаю доклад Жуковой Юлии Александровны на тему «Достоевский и Куприн о женском вопросе». Постановка этого вопроса тоже актуальная, ну и только потому, что женский вопрос, видимо, продолжает сохранять значение вечного, ну и потому, что вот и в XIX веке, и в начале XX века он действительно обострился чрезвычайно. Пожалуйста, Юлия Александровна. Спасибо, Валентина Васильевна. Добрый день. Ну, я хотела бы обратиться ко дню вчерашнему. В рамках вчерашнего пленарного заседания были рассмотрены разные аспекты актуальности Достоевского. Было отмечено, что в его произведениях заключен национальный культурный код, что они имеют непреходящее воспитательное значение, что в них Достоевский вступает в творческий диалог с выдающимися предшественниками, в частности, с Лермонтовым, например. Мы добавим к этому еще один аспект – очень мощное влияние Достоевского на мировоззрение и творческую манеру других писателей конца XIX, XX и даже XXI веков. Причем речь идет как о русских, так и о европейских авторах. Ну, к примеру, Людмила Владимировна Крутикова и Татьяна Борисовна Трофимова, а также некоторые другие литературоведы. Среди таковых авторов, на которых распространилось влияние Достоевского, называют Александра Ивановича Куприна, искренне считавшего, что таланта, равного Достоевскому, нет не только в русской, но даже в мировой литературе. Влияние этого, по выражению самого Куприна, титана литературы, на Александра Ивановича проявилось не только в сходстве героев его с героями Достоевского. Куприн увлекся той же идеей, что его выдающийся предшественник – узреть человека в человеке и проникнуть в тайны его внутренней жизни, декодировав его мысли, мечты и побуждения. Куприна волновали те же вопросы, что и Достоевского, и в том числе так называемый женский вопрос. Вот об этом-то и пойдет речь в нашем сообщении. Вот тут два слишком листа немецкого текста, по-моему, глупейшего шарлатанства. Одним словом, рассматривается, человек ли женщина или не человек. Ну и, разумеется, торжественно доказывается, что человек именно так характеризует статью неизвестного автора о положении женщин в Европе,
Дмитрий Разумихин в диалоге с Родионом Раскольниковым. По мнению комментаторов романа Федора Михайловича Достоевского «Преступление и наказание», в его словах слышится ирония по поводу остро дискутировавшейся в русском обществе 1860-х годов проблемы женской эмансипации. Что представлял собой так называемый женский вопрос в пору создания Достоевским его великого пятикнижия? Считалось, что предназначение женщины заключается в том, чтобы быть, по словам Александра Сергеевича Пушкина, верной супругой и добродетельной матерью. Причем немецкая буржуазно-мещанская теория 3К «Кирхе, Кёхе, Киндер» в переводе с немецкого «церковь», «кухня», «дети» именно в таком порядке, сохраняла актуальность в Европе вплоть до середины 20-го столетия. Вопрос о правовом статусе женщины, вернее, об их бесправии в Российской империи, невключенности в жизнь социума, одним из первых в XIX веке поставил наш земляк, уроженец города Уфы, публицист, прозаик Михаил Ларионович Михайлов в статье «Женщины, их воспитание и значение в семье и обществе». Эта статья была опубликована на страницах некрасовского журнала «Современник» в 1860 году в нескольких номерах. И на эту статью и сам Федор Михайлович откликнулся. Ну и мысли из этой статьи показались очень интересными демократам. Ну а вскоре и сами женщины предприняли решительные действия. Так, осенью того же 1860 года в стенах Санкт-Петербургского университета появилась первая студентка Наталья Иеронимовна Корсини, дочь известного архитектора и академика Императорской академии художеств. Вслед за ней и в других столичных университетах на лекциях стали появляться вольнослушательницы. Например, сестры Сусловы, Надежда Прокофьевна и Аполлинария Прокофьевна. Аполлинария Прокофьевна известна как возлюбленная Федора Михайловича Достоевского, с которой он находился в связи в 60-е годы. А вот Надежда Прокофьевна Суслова сделала блестящую карьеру врача. Это первая в Европе женщина-врач, которая не просто получила диплом Цюриховского университета. Здесь надо отметить, что высшее образование для русских женщин было недоступно на родине. Но в 1867 году она защитила диссертацию в области хирургии и акушерства под руководством Ивана Михайловича Сеченова. В середине 1870-х годов в России уже стали появляться различные женские комитеты и общества, и обусловлено это было в первую очередь тем, что Россия выступила против Турции в защиту братьев-славян на Балканах. Женщины занимались подготовкой сестер милосердия, собирали деньги для нужд армии, семей погибших, работали в богоугодных учреждениях, больницах, воспитательных и вдовьих домах инвалидов. И, кстати, в одном из таких вдовьих домов и оказалась Любовь Алексеевна Куприна с детьми в 1874 году, перебравшись из Пензенской губернии в Москву после смерти супруга. Иных возможностей социализации у русских женщин в третьей трети XIX столетия не было, поскольку высочайшим повелением от 14 января 1871 года им запрещалось работать на канцелярских и других должностях во всех правительственных и общественных учреждениях. Только в начале 20-го столетия им официально было разрешено учиться в университетах наравне с мужчинами, поступать на государственную службу, в том числе в полицию, образовывать профессиональные союзы и политические партии. Но до этого времени Федор Михайлович Достоевский не дожил, зато очевидцем всех этих социально-гендерных метаморфоз стал Александр Иванович Куприн. Женский вопрос, как совокупность проблем уравнивания женщин и мужчин в политических, гражданских, экономических, культурных и иных правах, является сквозным в творчестве Федора Михайловича Достоевского, несмотря вот на указанные обстоятельства. Свое видение этой проблемы Федор Михайлович изложил не только в дневнике писателя, о личной трагедии женщины, о том, что она целиком находится во власти мужчины, о ее социальной незащищенности, о том, что она лишена возможности развиваться и жить деятельной жизнью, Достоевский говорит и в записках из подполья, и в униженных и оскорбленных, и в преступлении и наказании, и в идиоте, ну, практически во всех произведениях этот вопрос им поднимается.
Однако современных нигилисток Достоевский не любил. Так, в романе «Идиот» он иронизирует. Стоило некоторым из наших барышень остричь себе волосы, надеть синие очки и наименоваться нигилистками, чтобы тотчас же убедиться, что, надев очки, они немедленно стали иметь свои собственные, в кавычках, убеждения. Подтверждает это супруга писателя Анна Григорьевна Достоевская. Цитата. «Федор Михайлович действительно не любил тогдашних нигилисток. Их отрицание всякой женственности, неряшливость, грубый напускной тон возбуждали в нем отвращение. Совсем другое отношение к женщинам возникло в Федоре Михайловиче впоследствии, в 70-х годах, когда действительно из них выработались умные, образованные и серьезно смотрящие на жизнь женщины. Тогда мой муж высказал в дневнике писателя, что много ждет от русской женщины». Ну вот вопрос в том, что же ждал от русской женщины Федор Михайлович Достоевский. Взгляд Достоевского на женский вопрос, отраженный в дневнике писателя, подробно изучен Ниной Федотовной Будановой, Павлом Евгеньевичем Фокиным и другими исследователями. Рассматривался он и на материале художественных текстов писателя. Многие литературоведы отмечают, что в основном героини Достоевского, представители старшего поколения, прежде всего, такие как Анна Андреевна Хменева, Пульхерия Александровна Раскольникова, Катерина Ивановна Мармеладова, Елизавета Прокофьевна Япончина, воспитаны в патриархальных традициях, они живут сердцем. Ну вот, так, характеризуя Анну Андреевну Хменеву, в «Униженных и оскорбленных», писатель отмечает, это была женщина только добрая и ничего больше не умевшая, как только любить его, то есть мужа. А вот Елизавета Прокофьевна Япончина так и говорит о себе: я вот дура с сердцем, а дочери, а ты дура с умом без сердца, но обе мы несчастны, обе страдаем. И хотя дочери этих женщин живут умом, но все-таки и они готовы принести себя в жертву во имя любви, счастья близких и благополучия семьи. И здесь, как нельзя кстати, уместно будет привести в пример и Дуню Раскольникову, и Наташу Ихменеву. Ну, так, например, Наташа Ихменева о своих чувствах к Алёше Волковскому говорит: «Я люблю его бесконечно», или «я рада быть его рабой, добровольной рабой». То есть сердце в ней ничуть не меньше, чем в маменьке. Однако бесхарактерными героинь Достоевского назвать нельзя. Даже самые кроткие из них способны взбунтоваться против произвола мужчин. Например, после выговора мужа о том, как надо вести кассу суд, бунтует кроткая. Она вдруг вскочила, вдруг вся затряслась, и что бы вы думали, вдруг затопала на меня ногами. Это был зверь, это был припадок. Она захохотала мне в лицо и вышла из квартиры. Достоевский убедительно показывает, что в характере любой русской женщины, даже самой смиренной, есть внутренняя сила, которая побуждает ее требовать от мужчины уважения к себе, признания равной ему или помогает ей выстоять в самых трудных жизненных обстоятельствах. Павел Евгеньевич Фокин справедливо отмечает, что, по мнению Достоевского, внимание общественности женщина привлекает лишь в экстраординарных случаях, оказавшись в центре какого-либо скандального происшествия как преступница или как жертва. Так Наташа Ихменева бежит из отчего дома к возлюбленному, сыну непримиримого врага ее отца. Соня Мармеладова становится проституткой. Настасья Филипповна – содержанкой Тоцкого, за расположение которой борются все мужчины романа, включая отцов добропорядочных семейств. Дуня Раскольникова и Кроткая хватаются за револьвер, едва не становятся настоящими преступницами. Есть героини, которые лишают себя жизни, скинувшись с моста или выбросившись из окна. Рассказывая об их трагических судьбах, писатель возлагает ответственность за женские несчастья прежде всего на мужчин, так как женщины погибают из-за них. Но в то же время они гибнут во имя этих мужчин, поскольку каждая спасает в мужчине, отце, брате, муже, возлюбленном или своем преследователе человека. И в этом по Достоевскому заключается высокая миссия русской женщины.
Что касается отношения Александра Ивановича Куприна к женскому вопросу, то во многом оно определяется влиянием Достоевского. Голос автора Великого Пятикнижия отчетливо слышится, например, и в малой прозе Александра Ивановича Куприна, например, в рассказе «Алле» 1897 года, и в повести «Яма» 1909 года, в котором впервые в русской литературе показана жизнь дома терпимости. Так, в рассказе «Алле» описывается любовная драма 17-летней циркачки Норы. Цирк был ее домом, она освоила несколько цирковых профессий, выступая на арене с 5-летнего возраста. Фактически с детства она была приучена подчиняться чужой воле, преодолевать страх и боль по одному только возгласу «Алле», то есть «вперед». В детстве она не знала любви. Детство Норы было темным, однообразным, бродячим, совсем таким, как детство Нелли Смит-Волковской или Сони Мармеладовой. В 16-летнем возрасте девушка впервые влюбляется в клоуна Минотти, не клоуна-бродягу, а соло-клоуна, настоящую знаменитость, легенду цирка. И это был первый в жизни Норы человек, который обратил на нее внимание, выделил ее из числа прочих. Она видела в нем необычайное верховное существо, почти бога. Она пошла бы в огонь, если бы ему вздумалось приказать. Нора целиком отдалась нахлынувшему на нее чувству, забыв о себе, стараясь во всем угодить Минотти. В течение года она ездила за ним из города в город, стерегла его бриллианты и медали, надевала на него и снимала трико, следила за его гардеробом, помогала дрессировать крыс и свиней, растирала на его физиономии кольт-крем, и всего важнее, верила с пылом идолопоклонника в его мировое величие. Но через год девушка надоела возлюбленному, и его расслабленный взор обратился на одну из сестер Вильсон, совершавших воздушные полеты. Трагедия Норы заключается в том, что Минотти, возведенный ею на пьедестал, обманул ее, растоптал ее любовь, уничтожив веру в людей. И не в силах справиться со своими чувствами, Нора выбрасывается из окна. Нора во многом повторяет историю Наташи Ихменевой и кроткой Достоевского. И эта ориентация Куприна, к слову сказать, начинающего писателя, на текст его выдающегося предшественника, позволила трансформировать мелодраматический сюжет, основанный на фабуле о колдуне-предателе, в подлинную трагедию. Берет в себя купринские наблюдения и размышления по поводу положения современных женщин и повесть «Яма». Причем в ней автор намеренно вспоминает и Достоевского как большого писателя с хрустально чистой душой и замечательным изобразительным талантом, и его Сонечку Мармеладова. Делает это он, чтобы подчеркнуть преемственность произведений на проблемно-тематическом уровне, близость своих взглядов к взглядам Достоевского. Заглавие повести символично. Оно не только указывает на место действия, то есть адрес дома терпимости, не только маркирует главную тему жизни человека на дне общества, но и реализует прогностическую функцию, намекая на неизбежность физической гибели женщин, находящихся в этом доме, Жени, Веры, Маньки беленькой, Паши. Не случайно потом Тамара, одна из проституток, сопоставит могилу Женьки и дом терпимости с ямой. Ей, Женьке, в ее яме гораздо лучше, чем в нашей. Писатель вслед за Достоевским обвиняет общество в том, что его героини оказались на дне. Причем повинны в этом не только мужчины, которые растлевали 14-летних девочек. Так Женю продала доктору Тарабукину собственная мать, когда девочке не было и 11 лет. Эта биографическая подробность заостряет проблему. У Достоевского судьбой девочки-подростка распоряжаются чаще всего чужие люди, не связанные с ней кровными узами. Мадам Бубнова, Катерина Ивановна, и так далее. Тоцкий тот же самый. Вот в этом заключается отличие. Сближает Куприна и Достоевского еще один момент. Куприну, по всей видимости, импонирует идея Достоевского о спасительной миссии женщины в жизни мужчины. Пусть даже речь идет о падшей женщине. Так, с этой целью он показывает, что есть место религиозному чувству в жизни и душе Жени, которое она вдруг обнаруживает во взаимоотношениях с кадетом Колей Гладышевым, стараясь уберечь юношу от гибельной венерической болезни. И во взгляде и в отношении Жени к нему просвечивает почти материнское чувство.
Он, Коля, никогда в жизни не встречал нигде, даже на картинах, такого прекрасного выражения нежности, скорби и женственного молчаливого упрека, какое сейчас он видел в глазах Женьки, наполненных слезами. Причем кульминацией сцены прощания Жени с молодым человеком стал символический жест благословения, своего рода реминисценция благословения Раскольникова с Соней на покаяние. Цитату приведу. «И полуголая Женька, это Женька-безбожница, ругательница, скандалистка, вдруг поднялась с постели, стала перед кадетом медленно, почти торжественно перекрестила его. «Да хранит тебя Господь, мой мальчик», сказала она с выражением глубокой нежности и благодарности. Ну и сравните в тексте «Преступление и наказание». «Перекреститесь, помолитесь хоть раз», дрожащим робким голосом попросила Соня. А Раскольников подумал про себя. «Я-то что ей? Чего она плачет? Чего собирает меня? Как мать или Дуня? Нянька будет моя». Таким образом, преемственность в отношении к женскому вопросу в творчестве Куприна по отношению к Достоевскому очевидна и требует, на наш взгляд, более детальной проработки. Спасибо. Угу. На конференции не всегда хлопают, поэтому не тратьте усилия. Вот. Лучше вопросы давайте зададим, если доклад вызвал интерес. Юлия Александровна постаралась раскрыть вот этот комплексный, по сути, женский вопрос. Тут разные аспекты, разные подходы, естественно, возможны. Вот. Ну, особенность этого доклада вот в стремлении сопоставить, обнаружить переклички между Достоевским и Куприным, так сказать, их преемственность в развитии вот этой темы, связанной с женским вопросом. Вот. Ну, вы, наверное, обратили внимание, что большей частью тут вот рассматривался такой аспект, как эмансипация женщины или вот женщины как жертвы общества, такой вот своеобразный тип, олицетворением которого и Соня Мармеладова стала, и другие героини русской литературы, в том числе и Куприна. Ну, думается, что и другие грани вот этой темы, этого вопроса тоже есть. Вот в начале доклада, обратили, надеюсь, внимание, прозвучало имя Михаила Михайлова. Ну, это писатель, да, вот революционер, ученик Чернышевского, вот, но в круг Достоевского он тоже входил. И, конечно, Федор Михайлович знал о его, так сказать, житейской ситуации, поскольку вот Михайлов и чета Шелгуновых одними из первых, так сказать, вот в эту ситуацию треугольника, что ли, брачного вошли. Понимаете? Вот первый пример женской эмансипации. Ну, это Людмила Шелгунова, которая гражданской женой Михайлова стала, оставаясь при этом и супругой Шелгунова, и за обоими последовала в Сибирь. Вот. Ну и в романе «Преступление и наказание» тоже много интересного в этом плане. Ведь в окружении такого героя, как не Разумихин, а Лебезятников, да, есть вот такие же женские фигуры, как Кукшина в романе «Отцы и дети». И вот с подобными нигилистками русскими тогдашнего времени Федор Михайлович тоже был знаком. Ну, конечно, они по-разному выглядели. Скажем, с одной стороны, вот Анна Ковалевская, вполне окультуренная, такая барышня, но которая тоже увлеклась идеями новыми, понимаете? А Достоевский хотел даже на ней жениться, предложение сделал. Или Аполлинария Суслова, ну, та уже вообще раскрепощенной, как известно, была. И вот еще один пример можно привести, заслуживающий внимания и дополнительных разысканий. Как ни странно, вот из Уфы в свое время в Петербург как раз в начале 60-х годов перебралась, бросив семью, тоже под влиянием новых идей эмансипации женской, барышня Аделаида Шиле.
И она, вот, занимаясь литературным трудом или пытаясь им заниматься, познакомилась с Достоевским. И даже оставила воспоминания, но видно, что она была такой восторженной нигилисткой, о том, как Федор Михайлович катал ее на тройке, угощал шоколадом и так далее. Вот что ей запомнилось после общения с Достоевским. Вот это интересно было бы рассмотреть, потому что подобный тип вот русской девушки, понимаете, эмансипе, он и у Достоевского, и у Куприна, конечно же, тоже присутствует. Еще раз повторяю, что тут много аспектов, много граней. Тут пока материал как бы вот вширь раскрывался, но мне кажется, вот есть точки, есть моменты, в которые тоже стоит углубляться. Вот. Ну, спасибо, Александр. И сейчас прозвучит интереснейший и очень полезный с прикладной, практической точки зрения доклад Анны Евгеньевны Родионовой. Это доцент кафедры русского языка нашего университета. Она очень опытный эксперт, проверяет работы по русскому языку, вот ЕГЭ, 11-классников. И эксперт такого уровня, что уже много лет Анна Евгеньевна составляет на основе текстов русских писателей, в том числе Аксакова и Достоевского, контрольно-измерительные материалы для ЕГЭ. Они очень полезные, точные, эксклюзивные, нужные для нас. И вот своим опытом составления таких заданий, вот, и проверки работ на их основе, вообще очень глубоко все это осмыслила Анна Евгеньевна, она сейчас поделится. Слушайте. Спасибо, Валентина Васильевна. Здравствуйте, уважаемые коллеги, уважаемые преподаватели и студенты. Как переключать? Можно? Так, надо туда. Да, нажимать вот так, да? Итак, помимо... Так, что-то здесь. Наверное, обойдемся мы без этого микрофона. Помимо лингвометодических характеристик КИМов ЕГЭ, важным является и их дискурсивное. Тогда потише, наверное, да? Итак, помимо лингвометодических характеристик КИМов ЕГЭ, очень важным является их дискурсивное наполнение, текстовое наполнение. Немаловажный вопрос о том, откуда вообще берутся тексты для КИМов. Напомню, из какого языкового материала они у нас складываются. Так, Итак, у нас один большой текст, по которому пишется сочинение, еще ряд заданий выполняется, затем два маленьких текста, фрагмент для выполнения заданий 1 и 3 на информационную обработку текста из любой области естественно-научного или гуманитарного знания. Фрагмент для выполнения задания 21 на пунктуационный анализ. Он представляет собой описание какого-то региона России, каких-то памятных мест России. Ну вот здесь, видите, тоже здесь картинками показана направленность данного текста. Затем отдельные предложения берутся для выполнения заданий с 13 по 20. Это могут быть предложения из самых разных художественных, научных, публицистических, любых текстов. Затем предложения трансформированные, с намеренно сделанными ошибками для выполнения заданий 5, 6 и 8. И, наконец, просто разрозненные слова, словосочетания, представленные в заданиях 4, 7 и с 9 по 12. Очевидно, они не берутся обычно из какого-то единого источника, возможно, частично из словарей черпаются. Тексты для сочинений, остановимся на них сначала, на протяжении более чем 20-летней истории ЕГЭ претерпевали изменения. Вначале было больше текстов публицистического стиля, среди типов речи преобладало рассуждение. Затем Федеральная комиссия по разработке КИМ взяла курс на использование преимущественно художественных текстов. Но и установка была на примерно равное соотношение повествовательных текстов и текстов рассуждений. Хотя на самом деле это не совсем соблюдается.
И все-таки преобладают тексты писателей второй половины XX века, но были и единичные произведения писателей XIX века, запомнившиеся и экспертам, и многократно используемых учителями. Это рассказ Пугала Николая Семеновича Лескова, который вошел и в демо-версию, если помните, и рассказы Чехова «Тоска» и «В аптеке». Но вот если мы обратимся к заданиям, к блоку КИМ нашего региона, последнего 2020 года, вот видите, у нас было 6 текстов, они повторялись в разных вариантах. Тексты, 5 из них художественные, таких авторов, как Катаев, Богомолов, Нагибин, Паустовский, Гранин. Ну вот, как вы видите, это все у нас писатели 20 века, преимущественно произведения относятся ко второй половине 20 века, за исключением Катаева, сын полка, произведение еще во время войны было написано, и один текст публицистический Маргариты Владимировны Гумененко, согласно справке в КИМ, современная российская писательница-публициста. Ну, этот текст как-то не очень нас впечатлил, когда мы его проверяли по нему сочинение. Ну вот, чем-то руководствовались, когда его отбирали. Хотелось бы, конечно, чтобы в экзаменационных материалах были более подробно представлены произведения классиков русской литературы XIX, начала XX века, потому что они дают возможность глубокого, неодномерного анализа содержания, обнаружения полифоничности текста, предполагают включение текста при его анализе в контекст литературы и культуры определенного исторического периода. Как же обстоит в этом отношении дело с произведениями Федора Михайловича Достоевского? Ну, почти никак, скажем так. Вот только 2 текста удалось, может быть, кто-то мне подскажет еще, но вот, насколько я знаю, только 2 текста были включены в КИМ ЕГЭ. Так, один из них в 2014 году. Так, вот, это текст отрывок из пушкинской речи о Татьяне Лариной «Причинах ее отказа Онегину». Кстати, отрывок такой очень глубокий, и ребята обычно неплохо пишут по нему сочинения, да? Ну, тут проблема, она и для самого Достоевского типичная, и, собственно, для вот этого вот пространства смыслового КИМ ЕГЭ она тоже достаточно типичная. Проблема цели и средств ее до достижения. Ну, вот здесь, видите, да? Представьте, что вы сами возводите здание судьбы человеческой с целью в финале осчастливить людей. И вот представьте себе то, что для этого необходимо и неминуемо надо замучить всего лишь одно человеческое существо. Пусть даже не столь достойное, смешное, на иной взгляд, существо, просто честного старика, мужа молодой жены, в любовь которой он верит слепо, да, и так далее, да. И вот только его надо опозорить, обесчестить и замучить. Ну и, конечно же, Татьяна этого сделать не может, она на это не согласна. И второй текст был в 2015 году, тоже очень любопытный текст, видите, от чего у нас все лгут, все до единого. Вот. Меня вдруг осенила мысль, что потому что у нас могут лгать даже совершенно честные люди. И вот такой неоднозначный здесь ответ Достоевского, что это ложь не в корыстных целях, а, как он говорит, что лгут из гостеприимства, видите, да? Хочется произвести на слушателя эстетическое впечатление, доставить ему удовольствие, лгут, так сказать, жертвуя собой слушателя. Вот эти 2 текста у нас использованы, но, как вы видите, это тексты не художественные, это тексты скорее такого публицистического плана. Более широкие возможности отражения произведений Достоевского, как и других писателей, появляются при составлении КИМов на основе произведений конкретного писателя. Образцом такой работы являются типичные текстовые задания ЕГЭ по русскому языку Дощинского и Смирновой. Так, вот сейчас покажу я это пособие. Ну вот здесь у нас задание 8 перед вами и обложка. Здесь каждый КИМ посвящен конкретному писателю, начиная с Карамзина и кончая Фазилем Искандером. Для сочинения предлагаются отрывки произведений тех же авторов. Отметим, что в КИМе, посвященном Достоевскому, используется тот же отрывок из пушкинской речи о Татьяне и ее отказе Онегину. Малый текст для выполнения заданий 1.3. Ну вот в данном случае вы видите, содержит сведения о биографии творчества писателя. В частности, вот о том, где родился и рос Достоевский, вот о том, как он видел вот этих униженных и оскорбленных людей,
на печально известной окраине Москвы, вот на Божедомке в Марьиной роще. Ну, вы можете прочитать. И текст для задания 21 посвящен традициям Кима, как сказать, соответствует, посвящен усадьбе Доровое, в которой Достоевский провел детские годы. Задания, где представлено отдельное предложение, включают цитаты из произведений Достоевского, задания 6 и 8, информацию о биографии и творчестве писателя. Но в заданиях, где использованы отдельные слова, язык Достоевского не отражен, что легко можно увидеть, например, из использования слов диспансер, соковыжималка, суперигра, мединститут и так далее. Естественно, ничего этого у Достоевского в текстах не было. К сожалению, опыт составления таких тематических кимов в формате 2019 года не был повторен последующие 2 года. Видимо, как-то утомились или разочаровались Дощинский и Смирнова после составления этого сборника, потому что их же сборники 2020-2021 года имеют уже обычный эклектический характер, хотя тексты... Есть очень интересные... Я вышла, что ли? Тематических кимов по русскому языку разработали 4 кима на основе творчества Сергея Тимофеевича Аксакова. Причем язык Аксакова использовался и при составлении тех тестов, где используются отдельные слова и словосочетания. И при этом наблюдается очень интересный эффект. Любая языковая норма, любое правило преломляется через призму языка писателя, и примеры оказываются неизбитыми, непривычными для школьников. Поэтому кимы воспринимаются ими как несколько более сложные, чем обычные. Вот можно впечатление обобщить такими словами. Если такой текст обеспечивает более целостное восприятие слов. Ведь мы можем оценить их употребительность в языке конкретного автора. Как писал Константин Сергеевич Аксаков, синтаксис – часть грамматики, где является жизнь слова, где сознание в слове является цельным и соответствует цельности жизни. И еще более это справедливо относительно синтаксиса текста и относительно идеостиля писателя. Ну вот вы можете здесь увидеть примеры, да? Да, сейчас будет Достоевский. Ну посмотрите, да? Вот так у нас получается. Это примеры у нас, ну, задание вы узнаете. Вот, примеры не совсем обычные, на обычное правило. И вот, опробовав эти тесты, мы решили обратиться к текстам Достоевского. Прежде всего обнаруживается, что эти тексты весьма своеобразны в лексическом отношении и представляют собой богатый лингводидактический материал для изучения прежде всего правил орфографии, а также лексических и морфологических норм. Ну вот вы видите здесь задание 5 текстов, предложения вам, я думаю, известные, да? Это из романа «Преступление и наказание» у нас, да? Ну, естественно, во втором примере у нас здесь была такая смиренная и не пуганая, а пугливая на самом деле, да? Остальные все слова употреблены здесь верно. Вот опять же типичные, видите, типичные для языка Достоевского все эти слова, да, вот здесь в 7 задании. Просрочивать заклад, образа в церкви, зажженных свечей, ну, миллионы здесь брызг, а не брызгов должно быть, конечно. Так, далее, вот опять же, видите, здесь мы видим слова типичные, в словаре языка Достоевского все они фигурируют, как часто употребительные, да, каморка, ну вот, скандалить или... Такое тут слово у нас достоинство, оскорбить, все это, так сказать, присутствует в взаимоотношениях героев в их диалогах. Да, 10 то же самое. Вот смотрите, здесь несколько необычное употребление. Да, всегда пребуду ее мужем, через «е», естественно. Что тут у нас? И спрашивать, наибеспрерывнейшее, с измалетства. Ну, процентщица, естественно, всем нам известно, преступленницу, плечонка, ночевывал и так далее. То есть сами слова, они, ну, скажем, несколько новые для студентов в плане русского языка, хотя правила все, естественно, известные. Ну вот, то же самое можете посмотреть дальше.
Синтаксис пунктуации в текстах Достоевского менее специфичная, но дают тоже вполне представительный материал для теста. Вот у нас примеры, можете вы посмотреть тоже. Здесь у нас и на предложение, так сказать, с однородными членами, и на сложно сочиненное предложение. Ну вот что касается... Иногда в текстах Достоевского отражены специфические правила пунктуации. Ну вот, в частности, с такой проблемой я столкнулась. Школьники при использовании примеров из романа используют всегда вот это выражение «старуха-процентщица». Да? Вот. Ну, как вы помните, у самого Достоевского это выражение употребляется без дефиса. Да? Отдельно идут слова. Потому что по правилам так и полагалось раньше. То есть если у нас первое из двух существительных в одинаковой форме, можно заменить прилагательным, то это приложение и дефис не пишется. Однако в сочинениях современных учеников, а также в текстах интернета, мы всегда эту старуху-процентщицу обнаруживаем через дефис, да, вот это выражение написанное. А в рекомендациях для экспертов требуется не учитывать при оценивании это написание. Оно не должно влиять на оценку грамотности. Это написание регулируемо орфографическими правилами, в которые были внесены изменения. Вот вы видите, да? То есть по правилам русской орфографии пунктуации 2006 года уже такие выражения рекомендуется писать через дефис. Вот такая, ну, некоторая странность здесь. Для задания 18 обычно используются стихотворные тексты, потому что именно в них наблюдается высокая концентрация сравнительных оборотов, вводных конструкций, обращений, междометий. В новом теме мы использовали, ну, естественно, стихов Достоевского мы тут не обнаружили, вот, использовали стихотворение Павла Антокольского, посвященное Достоевскому, вот видите, да? И здесь как раз очень много подобных конструкций. А малые тексты для выполнения заданий 1.3 по информационной обработке текста можно найти в литературоведческих и биографических источниках. Ну вот один текст мы взяли из интервью Игоря Леонидовича Волгина в газете «Культура». Видите, да? О том, что источником радости, совпадавшим по счастью источником существования для Достоевского была работа. Его противоборство, раздвоение, метание, все это снималось в акте творчества и так далее. И еще один текст посвящен особенности произведений Достоевского, названный болевым эффектом. Да? Видите, болевой эффект, предельно острая реакция, которой целенаправленно добивался Достоевский, строя свою эстетику режущей правды. Вот этот эффект был впервые описан нашим, так сказать, ученым, так сказать, уфимским, тоже, так сказать, знаменитым ученым, очень большим Романом Гафаровичем Назировым. Ну вот тоже можете вы здесь прочесть. Можно было бы, конечно, поискать тексты литературно-критического и философского характера у самого Достоевского, хотя, видимо, они оказались бы более сложными для восприятия школьника, и в этом случае можно было бы построить задание 2, определение значения слова в текст с опорой на словарную статью, используя не словарь толковый, в частности Ожегова, а, например, тот же словарь языка Достоевского. Ну вот здесь, хотя и не Достоевского самого текста, в первом из рассмотренных текстов берется для анализа слово «вечный», «вечная гонка», «чудовищная зависимость от сроков подачи рукописи. И вот в толковом словаре у нас значит такие толкования. Бесконечный во времени без начала и конца, очень продолжительный бессрочный, пожизненный, как вечная каторга, часто повторяющийся всегдашний. И это как раз вот и наш случай. Если мы возьмем словарь языка Достоевского, значения слова «вечный» будут даже больше соответствовать данному тексту. Ну вот второе, да, постоянный, неизменный, все время повторяющийся, обычный, надоевший и так далее. И, наконец, обратимся к текстам для сочинений. Не секрет, что именно творчеству Достоевского, а именно роману «Преступление и наказание» больше всего не везет в плане осмысления содержания школьниками. В сочинениях очень часто используются аргументы из этого романа, но школьники показывают полное непонимание авторской идеи. Например, ученик проводит такое рассуждение. Раскольников был неправ, когда убил старушку, чтобы испытать себя. Какое же это испытание? Ведь у старушки не было сил сопротивляться. Хотел бы проверить свои силы, убил бы молодого, крепкого парня вроде себя. Это было бы испытание. То есть он не понимает, что это вот проба Раскольникова. Он хотел проверить, сможет он приступить нравственный закон, преодолеть естественное отвращение к убийству, а вовсе не то, хватит ли ему силы и умения убить старушку и при этом не попасться.
Некоторые ученики упрекают героя романа Достоевского, что он не обдумал как следует свой поступок, свое решение. Вот опять цитирую. Раскольников убил старушку из-за ее жадности и скупости, обосновывая это тем, что так он поможет многим людям. Если бы он не торопился с этим решением, а хорошенько все обдумал, то его судьба, возможно, сложилась бы совершенно иначе. Он бы жил свободным человеком, без душевных терзаний и боли. Но проблема-то в том, что Раскольников как раз тщательно обдумывал и планировал свой поступок, даже создал целую теорию его обоснования. Другое дело, какими мотивами он руководствовался, правильно была ли его теория. Ну, особенно удивил современный, в кавычках, подход одного ученика, который отметил, что Раскольников напрасно считал старушку бесполезным членом общества. В отличие от самого Родиона, процентщица была коммерчески успешной и оказывала услуги населению. А к кому пойдут люди за кредитом теперь, когда старушки не стало? Спрашивает ученик. Ну вот, к чему все это я привожу, все эти примеры, достаточно забавные, но и печальные. Думается, что использование хотя бы для пробного экзамена отрывков из текста романа может помочь школьникам избежать подобных ложных интерпретаций. Ну вот в нашем КИМе использован тот же эпизод первого сна Раскольникова, о котором сегодня уже шла речь, да, о забитой лошади, сна перед совершением преступления Раскольниковым. Так, ну сейчас вот этот отрывок немного сокращенный, как всегда бывает на ЕГЭ. Вот он здесь перед вами. Часто фрагменты, конкретные фрагменты объемного художественного произведения проходят несколько мимо нашего сознания, даже если мы на уроке уделяем им внимание. Да? Когда же фрагмент используется в КИМе для написания сочинения, он предстает как бы под увеличенным стеклом. Каждая деталь остается с особой отчетливостью. Ну вот в задании 26 вы видите фрагмент, как всегда это бывает, фрагмент рецензии на этот отрывок, да? Достаточно такой он здесь, ну скажем, обычный. Такие все здесь мысли высказываются, не какие-то уж очень оригинальные. То, что всегда мы говорим об этом отрывке. Понятно, что большинство школьников осмыслят текст упрощенно. Основную проблему они здесь могут определить и как проблему отношения человека к животным, заботливого или жестокого, просто проблему милосердия или жестокости, проблему детского восприятия мира, которая очень часто на ЕГЭ у нас всплывает, да? Проблему реакции толпы и окружения на поведение человека. Ну, если взглянуть на фрагмент внимательнее в контексте произведения в целом, мы можем увидеть здесь и борьбу чувств разных в душе Раскольникова, сердце его противится принятию его теории, и человек, осмысливший этот фрагмент вот так, уже не станет, конечно, критиковать Раскольникова за необдуманность именно его поступка, потому что проблема в том, что он только обдуман, да, а не прочувствован им. И поймет, что испытание его, и не будет говорить, что неправильно он себя испытывал, что старушку убить легко, да? Потому что испытание состоит именно в преодолении присущего Родиону доброго, жалостливого отношения ко всякому живому существу. Ну вот если еще задуматься над этим, вот когда вот я начала текст там немножечко корректировать и Ким составлять, писать вот этот вот фрагмент, ну не писать, а тоже дорабатывать, потому что это, в общем-то, не мне эти слова в основном принадлежат, да, то поняла с такой грустью и с обидой за Раскольникова, что Миколка это здесь пародия на самого Раскольникова. То есть он также в каком-то искаженном смысле совершает убийство из благих побуждений, стремясь порадовать своих приятелей быстрой ездой, как Раскольникова возмущает поведение старухи, виноватой в том, что она бесполезна, скупа и не прощает ни одного просроченного дня при выкупе заклада, так и Миколку возмущает лошаденка, виноватая в том, что скач не шла. Да? Ну, собственно, и старушка, она, в общем-то, странно, если бы она преодолела свою природу и изменила бы свое поведение, да? Стала бы вдруг щедрой. Ну вот, когда я узнала, сначала вот я удивилась, сказать, когда анализировала это произведение, а потом уже узнала, что вот у Валентины Васильевны Борисовой есть статья, где раскрывается роль образа Миколки как двойника Раскольникова. Так, вот она отмечает, что Раскольников встречается с мужиком по имени Миколка дважды, в эпизоде с забитой лошадью в самом начале романа и после убийства старухи, когда отходит персонажа, то есть тут нет такого, конечно, указания, как один человек, но так
Достоевский показывает нравственный надрыв и надлом в национальном самосознании, выражением которого преступление и наказание стал и бунт Раскольникова, и безудержное как в разгуле, так и в покаянии поведения Миколки, своего рода народного двойника главного героя. Ну вот здесь вот фрагменты статьи тоже вы видите. Таким образом, повторяю, Миколка является двойником Раскольникова, ну в той же мере, как и Лужин или Свидригайлов и другие его двойники, только таким более, ну как скажем, более пародийным, более обидным в каком-то смысле. И все эти двойники помогают писателю развенчать теорию Раскольникова, показать то, что, хотя нельзя ей отказать в логичности, в самобытности, но она противоречит и здравому смыслу самой природе человека, не говоря уже о христианской морали. Таким образом, создание тематических КИМов ЕГЭ на основе творчества Достоевского, как вы видите, позволяет найти глубокие, многоплановые по содержанию тексты для анализа, во-первых, найти более разнообразный материал для определения языковых норм, а то у нас все примеры постоянно повторяются из КИМов в КИМ, и уже дети их запоминают, да? Обрести целостный взгляд на языковые единицы, явления, осмыслив их роль в идеостиле писателя. Думается, что от этого выиграет изучение литературы, получит пользу как школьники и учителя, так и ученые и методисты. Спасибо огромное, Анна Евгеньевна. Ну, вы согласны, что это замечательный доклад? Вот теперь хлопайте изо всех сил. Действительно, можно только восхититься, так ведь, способностью Анны Евгеньевны и с точки зрения русского языка, и с литературной точки зрения раскрыть обучающий и контролирующий потенциал текста Достоевского, в котором, как в любом классическом тексте, конечно, все есть. Вот они очень поучительны, они интересны, и вот таким образом и надо работать в школе, понимаете? Вот, когда умение вот составлять подобный дидактический материал и потом работать с ним, конечно, стимулирует интерес обучающихся и к русскому языку, и к литературе, в том числе и к Достоевскому. Так что я просто вот сама в восхищении, Анна Евгеньевна. Спасибо. Да, ну и вот у меня все-таки вопросы, я хотела бы их прояснить. Вот, со старухой-процентщицей. Вот Владимир Николаевич Захаров, он очень точно следует вот авторскому, каноническому тексту. И вы правильно заметили, вот, что вот дефиса нету. Да, там вот. нет дефиса. И в дореволюционном написании, и у Достоевского. Старуха-процентщица. В то же время по правилам современного русского языка вроде бы и возможен этот вариант с дефисом. То есть орфографической ошибки как бы нет. Но фактическая ошибка-то есть. Кстати, да, на самом деле. Вот. На самом деле. Поэтому на апелляции, вот если, допустим, мы все-таки какую-то ошибку выносим, в данном случае я бы вынесла фактическую, да. Вот надо эту разницу объяснять и говорить, что все-таки мы должны учитывать текст, как написан текст Достоевского и отдельные слова в нем. Вот. Ну, про старушку вы уже сказали, как дети вот процентщицу превращают в старушку. А это что, речевая или фактическая ошибка? То, что касается слова «старушка», ну, наверное, фактической ошибки здесь все-таки нет. Наверное, тут имеется в виду то, что вот оттенок значения суффикса старушка, старушонка, старуха, старушенция и так далее. То есть вот этой семантики у Достоевского совершенно нет. Да, совершенно верно. То есть старушка – это, как сказать, здесь есть такой оттенок уменьшительный, ну не скажем уменьшительно-ласкательный, но такой все-таки достаточно теплого такого отношения, да? Да, она или старуха, или старушонка. Или старуха, вот или старушонка. Совершенно верно, да. Но вот здесь, опять же, вот идут такие превратные толкования этого текста. Вот по поводу слова «старушка» вспомнила еще один. Один ученик написал: очевидно, у Раскольникова не было бабушки, его не воспитывала бабушка, и очень жаль, потому что тогда бы он более тепло относился к старушкам, да? Вот опять же здесь видно
непонимание. Да, Хотя ведь он непонимание в текста. детстве сидел на коленях матери и лепетал вслед за ней слова молитвы. Было воспитание православное, Конечно, да. как у самого И вот Достоевского. если пишут, опять же, вот это вот выражение «старуха-проценщица» без, то есть, вернее, с дефисом, тут, мне кажется, показано то, что человек все-таки текст не читал, ну или как-то очень бегло читал, а вот только на слуху это, может быть, вот на уроке что-то услышал или где-то услышал про эту старуху, и вот так вот чисто аудиально, не визуально воспринимает это выражение. Да. Вот у нас же были такие же тексты по Аксакову, где тоже были такие фактические ошибки, то есть там писалось Софья Николаевна, не Николаевна, да, и Алексей Степанович, а не Степанович. Ну и вот так упорно переписывают ученики в сочинениях Софья Николаевна, Алексей Степанович. То есть тоже можно как фактическую ошибку, такую неточность здесь это указать, да? Конечно. Спасибо, Анна Евгеньевна. И еще вот видите, насколько продуктивна вот работа именно с текстами, когда вот ученик буквально ползет по тексту, обращает на все внимание, раз он в кимах размещен. И это приучает тоже вот к такому пристальному, медленному, смысловому чтению. Вот почему нужны именно художественные тексты, а не публицистические, потому что там вот такое смысловое чтение все-таки очень упрощенное и примитивное. Ну и спасибо вам, Анна Евгеньевна, вот за, так сказать, приведенную в качестве примера мою статью. Ну, я ее давно писала, но она мне действительно дорога, потому что вот Миколка как двойник Раскольникова не был введен вот в ряд других двойников. И вот ваша оговорка, или не знаю, ваше суждение о том, что, конечно, это какой-то особенный двойник, чуть ли не пародия на Раскольникова. Ну, не думаю, что это пародия, ведь какого-то снижения здесь не происходит. Вот Миколка такой же вот значительно интересный тип, как и Раскольников. Но вот вы навели на мысль о том, что ведь вот соотношение, такое фигуративное соотношение, причем вот 2 раза он появляется во сне и в жизни Раскольникова, во сне и наяву, этот Миколка. Тут ведь еще не только вот, так сказать, народные какие-то качества проявляются, они и в Раскольникове есть, и в Миколке есть, вот, но и национальные, вот, может быть, и противоречивость национального характера, вот его еще неоформленность, когда и к греху, и к покаянию русский человек способен. И в Миколке это вот совершенно очевидно. Ну, и Миколка, вот, как говорит Порфирий, следователь, указанием для Раскольникова и является. То есть по замыслу автора это как бы более развитый тип, чем Раскольников, потому что он уже свой путь развития прошел от греха до покаяния, а Раскольникову еще предстоит. Ну, вот здесь можно по-разному несколько смотреть, вот на Миколку, как на двойника. И действительно для меня было удивительно, что вот такая созвучная мысль у меня возникла, и что, оказывается, вот уже было это у вас. Действительно, тут он является двойником именно в том смысле, что он также, так сказать, безудержен в своих поступках, склонен к греху и к покаянию. А почему я сказала, что пародия, и почему вот так сказала, что с обидой как бы это восприняла, вот это свое наблюдение? Потому что, это, по-моему, где-то у Вересаева есть в посвященных Достоевскому статьях, что вот у Достоевского везде фигурируют, как он говорит, такие дьяволовы подвижники, но поскольку они все равно подвижники, то мы к ним как-то относимся с некоторым уважением, да? Хотя мы понимаем, что вот нехорошо поступать так, как поступает Раскольников, но все же его поступок, соответственно, некоторое уважение вызывает. А вот взглянув такими же глазами на поведение Миколки, который, так сказать, убивает лошадь, так сказать, от злости на то, что она не порадовала, так сказать, его друзей, а зачем вскачь не шла, да?
Вот это действительно, вот если это поведение, Это тоже провести проявление параллель, своеволия, как у провести Раскольникова. параллель между вот его поведением и таким же ожесточением Раскольникова, его озлобленностью и на старуху, и на всю эту жизнь, которая не идет так, как сказать, как хотелось бы ему, и на те обстоятельства, что вот его сестра вынуждена, сказать, выходить замуж ради него за, сказать, человека плохого и так далее. Вот если мы отождествляем, то как-то Раскольников-то здесь выглядит достаточно так, не очень красиво он выглядит, да. Поэтому за него как-то обидно. Но Достоевский, вот, видимо, не случайно все-таки. Ну, очень глубокая интерпретация, конечно. И, наверное, Луиза Ильшатовна и Ирина Рушановна тоже хотят высказаться, оценить вот работу Анны Евгеньевны. Вы же это можете? Сюда надо, а то не услышит зал. Да. Запись же... Нет, запись идет, надо в микрофон. Видимо, идет запись. Тогда я отойду отсюда. Да. И Ирина Рушановна, сразу вдвоем и выходите, и выскажитесь, пожалуйста. Может, еще кто-то хочет. На самом деле, тоже недавно задумывалась о том, почему тексты Достоевского не встречаются в КИМах, не встречались. Но в подготовительных материалах их достаточно много. Вот из последнего есть рассказ у Достоевского «Мужик-парей», который разбирается постоянно, ну, насколько я знаю, в школе, да, Ирина Рушановна? Нет, не разбирается. В качестве подготовки, да, в качестве подготовки к ЕГЭ я имею в виду исключительно по русскому языку, не по литературе. Потому что в кодификаторе по литературе, по-моему, этого рассказа нет. Да. И у меня вот какой вопрос к вам. С точки зрения того, что структура сочинений ЕГЭ в этом году изменилась, и уже с прошлого года, да, она изменена, если раньше необходимо было приводить 2 аргумента из литературных других произведений, других авторов, то сейчас дети должны, ну, копаться, скажем так, в тексте в самом, да, непосредственно. Вы как думаете, тексты Достоевского лучше подойдут для такой структуры сочинений, когда необходимо расчленять и находить какие-то контраргументы или наоборот аргументы, которые дополняют друг друга, или все-таки в них достаточно тяжело будет разбираться ученикам? Ну, я думаю, несомненно, я хочу сказать, что для подготовки, по крайней мере, да, то есть для пробных, вот именно для пробных текстов, да, они, несомненно, очень хорошо подходят, потому что это тяжело в учении, легко в бою. Да? Тексты эти достаточно такие глубокие, да? В отличие от некоторых очень поверхностных, особенно публицистических текстов, которые предлагаются. И поэтому вот ученик же должен научиться видеть вот именно роль вот этих эпизодов, роль каких-то художественных деталей, роль рассуждений писателя именно в достижении, в реализации авторского замысла и видеть взаимосвязь между примерами, да? И здесь как раз тексты Достоевского, они большую опору дают ученику, чем некоторые тексты, предлагаемые в реальных КИМах, где, в общем-то, особенно не за что зацепиться, да? То есть там, ну, собственно, примеры достаточно очевидные, поверхностные, толкования к ним тоже не особенно уж какие-то, так скажем, глубокие могут быть. Как примеры связаны, тоже не всегда это будет очевидно. То есть все-таки я думаю, что если текст сам по себе более такой глубокий, да, насыщенный какими-то мыслями, образами, и вот именно внутренние связи между этими образами, между этими эпизодами, они глубже, они больше, как мы здесь увидели, да, то, наверное, но детям, да, может быть, даже и не сложнее. Да, и я Может тоже вот быть, даже хочу не добавить, сложнее. что нужны именно художественные тексты, вот совершенные тексты, ключевые шедевры русской классики, как вот у Достоевского. Вот. Большей части вот сейчас в современной школе предлагаются тексты такого публицистического Достаточно характера, упрощенные они иногда художественный элемент, скажем так, ослаблен. И вот дети уже видно, на художественную сторону предлагаемого текста не обращают внимания. Иногда даже кажется, что им эта художественность мешает.
они на нее внимания не обращают. А ведь весь смысл именно вот в этом художественном его выражении, как у Достоевского. Поэтому, конечно, очень важно, вот как это делает Анна Евгеньевна, ну, готовить и проверять детей, вот, и вообще учить детей вот на таких текстах, даже для самых утилитарных целей, как там подготовка к ОГЭ и ЕГЭ по русскому языку и литературе. Достоевский, как и любой классик, здесь может помочь, конечно. Так, Ирина, что хотела сказать? Мне, наверное, в качестве рекомендации для всех хотела спросить, что вы можете посоветовать, ну, из Достоевского, вообще из художественной литературы для подготовки к ЕГЭ вот на уроках русского языка? Прям что-нибудь такое. Советовать Да. в плане анализа. Вот этих фрагментов, ну, тут так, наверное, и не скажешь, потому что здесь мы не можем взять целые тексты, нарезать их, и из них вот эти отрывки взять. Здесь нужно уже брать конкретные какие-то, уже подготовленные, уже обработанные специалистами вот эти отрывки. Ну вот из Аксакова у нас, из текстов Аксакова было 4 отрывка. Ну вот, Кристина Васильевна надо подтвердить, достаточно они такие тоже с большой смысловой нагрузкой. Один отрывок был о том, как маленький Сережа, тяжело больной, вот, как мать, заботясь о нем, водит его постоянно на природу. После такой эти проблемы засчитываются. И содержательная часть сочинения нормально у нас здесь засчитывается. Но, конечно, это, так скажем, не самое, так сказать, попадание не в яблочко, да? А на самом деле здесь, конечно, вопрос, что может исцелить человека и что вот исцеляет его и то, и другое, да, вот и третье, да? Здесь все это нужно указать. И кроме того, здесь у нас постоянно бьют нас и ругают за то, что отождествляем мы автора и героя, да, повествовательных текстов. И вот как раз в этом тексте, поскольку дети-то понимают, что вроде как Сережа Бодров это и есть Сережа Аксаков, и вот они все пишут, да, что вот Аксаков пишет о том, как он, будучи маленьким, болел, там и все. Ну и мы методично снижаем им опять за это баллы. Не потому что мы такие злые и вредные, а потому что мы должны подготовить к реальным условиям ЕГЭ, да? Не нужно, если текст повествовать. Ну, в эту сторону давайте уже не будем вот я уходить, объясняю, да. как эти тексты используются. Да. Но все-таки вот так я не могу вот так вот сказать, что вот возьмите какой-то текст, там, скажем, большой, того же Достоевского, или там Толстого, или Пушкина, или Аксакова, и нарежем его на кусочки, вот так возьмем фрагменты. Тут нужно, конечно, вот уже с разных точек зрения отобрать, да, по многим критериям. Ну, это серьезная, конечно, работа. Вот. И очень хорошо, что среди нас вот есть люди, профессионалы, способные ее выполнять, вот как Анна Евгеньевна. Ну, вот пожелание здесь только в том, чтобы, во-первых, фрагмент текста был понятен все-таки вырезанным из контекста, потому что было несколько таких печальных примеров, вам известно, из текстов ЕГЭ, да? Особенно из произведений Бондарева, да? После которых все бегали на апелляцию, потому что фрагмент так вырезан, что непонятны мотивы поступка персонажа, да? И вот нужно стараться, чтобы такого не было, чтобы фрагмент вот этот сам по себе все-таки обладал какой-то внутренней логикой. А нужно ли брать в связи с этим тексты, которые детям уже знакомы, которые они изучали на протяжении? Почему бы и нет, ради бога. Незнакомые и знакомые. Я думаю, что и такие можно брать. Здесь нельзя сказать. Я думаю, что нельзя так сказать. Берите только незнакомые тексты.
Наоборот, я думала наоборот, потому что только знакомые тексты, потому что дети уже знают мотивы поступков героев. Нет, Да, содержание. даже если они знают мотивы поступков героя, все равно не нужно вырезать фрагмент так, Ну, вот это опять да, же с этим Достоевского, чтобы внутренняя логика здесь не просматривалась. Вот опять же этот сон Раскольникова, если даже мы вот не помним, когда Раскольников спит этот сон, почему там, что дальше идет, все равно этот фрагмент, он от какой-то смысла достаточно. Спасибо. Ну вот видите, какое бурное обсуждение. Но мне кажется, что вот Венера Рашитовна Кручко, которая на связи находится, тоже хочет что-то сказать, раз она подключилась. Пожалуйста. Добрый вечер, добрый день, уважаемые участники конференции. У меня, конечно, выступление не настолько, наверное, объемное, но у меня размышления учителя. Скорее всего, даже не учителя, а классного руководителя. Меня слышно, да? Слышно? Минуточку. Сейчас я тогда вас объявлю, раз вы приглашаю вас к выступлению. Это уважаемый наш учитель русского языка и литературы из средней школы номер 1 города Давлеканово. Ну, понятно, что она уроки по произведениям Достоевского ведет. И вот она сейчас расскажет, в какой однажды не просто вот учебной, но и жизненной ситуации оказалась, и как она вот рассказывала девочкам, старшеклассницам о Соне Мармеладовой. Тема ее выступления – образ Сони Мармеладовой, восприятие современных школьников-подростков. Пожалуйста, Венера Рашитовна. Еще раз, хорошо слышно меня? Да, слышно. Спасибо. Спасибо, Валентина Васильевна, что вы оказали такую огромную честь мне выступить перед такими мэтрами. Мне немножечко не по себе, конечно. Но случилось, многое случалось. Я как учитель русского языка и литературы 37 лет уже работаю, но непосредственно еще каждый год являюсь классным руководителем. Особенно в последние годы с современными подростками, школьниками много проблем. Проблем именно нравственного характера, которые нам приходится решать. И очень много было в этом году, у меня 8 класс, класс такой переходный, возраст переходный, и случилось очень много неприглядных поступков, проступков, и порой даже вот преступления, наверное, некоторых законов. И я не знала уже, что делать. И тогда я обратилась к Федору Михайловичу Достоевскому. Обратилась к образу Сонечки Мармеладовой, в частности, вообще к семейству Мармеладовых. Как я построила свою беседу. Роман прочитать в 8 классе – это слишком большое дело. И многое они могут не понять и не принять. Поэтому я распределила отдельные главы, где рассказывается именно о семействе Мармеладовых. Потом распределила задания такого характера. Найти имена героев: Софья, Катерина, Семен Захарович, Мармеладов, что они обозначают и какое значение они все могут иметь при нашей беседе. Конечно, были распределены вопросы. По этим вопросам они подготовились к уроку, классному часу. Классный час построила таким образом. Ну, небольшое такое противопоставление, контраст, век 21 и век 19. Первый вопрос был такого характера: в каких условиях вы живете? Вы, ребята, живете. Практически 80% детей имеют, с родителями живут, имеют большие, красивые, добротные, современные дома. Где-то 20% проживают в квартирах. У кого из вас есть своя комната? 75% ответили, что у них у всех имеется своя комната. Родители работают, дедушки, бабушки тоже всем помогают. Голодными дома бываете ли когда-нибудь? Нет, никогда. Есть карманные деньги на непредвиденные расходы.
голодны. И если даже родителей дома нет, мы сыты. Тогда почему нарушается закон? Закон уголовный, закон может быть духовный, закон Божий. Конечно, я закона Божьего с ними не коснулась, но все-таки это прозвучало. То есть вы, некоторые, допускаете переступить грань. Почему это происходит? И ответы прозвучали такого характера. Многие избалованы, нечем заняться. Если избалованы, то им ни в чем не отказывают. Могут поступать так, как ему или ей захочется. А почему так происходит? Нет ответственности за свои поступки, ответили некоторые одноклассники, и практически они безнаказанны. А к чему это приводит? К преступлению. Преступлению какому? К преступлению закона. То есть некоторые позволяют себе переступать закон, нарушают нравственные правила. И от чего же все это опять-таки происходит? Все происходит от недопонимания, какие неприглядные поступки совершаются по отношению к другим. И ответ ученика снова: современный подросток не от голода и холода, не из-за лишений совершает проступки, а от того, что ему просто скучно. Скучно жить, все есть, а он не находит интереса к той жизни, которая его окружает. И вот после всех этих вопросов, ответов мы приступили к анализу семьи Мармеладовых. Первый вопрос. Почему чистая, непорочная Катерина выгоняет Соню на улицу? Естественно, ученики объяснили, что Катерина, имя Катерина, чистая и непорочная. Почему? Почему Сонечка Мармеладова, такая юная, хрупкая, еще не познавшая жизнь, оказывается на улице? И тогда дети, прочитав те главы, которые были посвящены жизни Сони, отвечают, что Катерина Ивановна сильно болела, практически последняя стадия чехотки, тупиковая ситуация, она ничего не может изменить. Когда-то жизнь ее была хорошей, доброй, с первым мужем, а вот как оказалась замужем за Семеном Захаровичем Мармеладовым, почему-то жизнь так резко изменилась. И вот в какой-то степени ей больно, что взрослая девушка сидит дома и практически ничем не помогает тем маленьким деточкам, которые голодают каждый день. А почему Семен Захарович берет деньги у дочери, спрашиваю я у детей. И тут ученик, который подготовил объяснение имени, фамилии этого героя, отвечает, что имя Семен, древнееврейское имя Шимон, может обозначать «он услышал». Он здесь имеется, подразумевается Господь. Услышан Богом. То есть это человек, которому как бы Господь Бог сам помогает по жизни. Но в то же время раскрывается, что имя Семен указывает на нестабильность, и имя Семен объясняется таким образом, что он не хочет обеспечивать сам себя. Получается, работать-то начинает, а работа не идет. Новую работу находит и в то же время теряет, потому что ему не хочется обеспечивать самого себя. А что обозначает слово «Захар», Захарович, отчество? Опять-таки упоминается имя Господа. Захарович – это память Господня. И в некоторых интерпретациях объясняется как истинный лидер. То есть, получается, Семен Захарович дважды услышан Господом, но почему-то жизнь не меняется. И мы переходим к фамилии Мармеладов. Что может обозначать Мармеладов? Ну, они, естественно, приводят в качестве примера слово мармелад, которое ассоциируется с сладостью, сытостью, довольством. Кто-то любит, кто-то не любит. Но на самом деле Мармеладов – это сытость, сладость и довольство. Но соответствует ли эта фамилия жизни Мармеладовых? Нет,
это полная противоположность. Вот получается, по словам литературоведа Кирпотина Валерия Яковлевича, семья Мармеладовых – это фокус, в котором преломлены все несчастья неправильно устроенного общества. И как сладок этот мир рисуется уже горькой иронической фамилией, подобранной Достоевским. То есть дети начинают понимать значение имени, значение фамилии, значение отчества. А где же живет семья Мармеладовых? И вот тут ребята пересказывают содержание произведения, те моменты, те эпизоды, где описывается этот угол общего коридора. Их возмущению вроде бы нет предела, но многие с такой жалостью, с таким участием относятся к героям и говорят, что у них нет возможности не то что в комнате какой-то отдельной жить, в квартире большой жить, у них даже нет возможности комнату маленькую снять, и поэтому сидятся в углу общего коридора за грязной занавеской. А возможно ли изменение жизни этой семьи? Но, исходя из вот этих всех объяснений, имен, отчеств, фамилий, получается, что возможностей нет. Никто из них, по сути дела, не способен изменить жизнь, кроме вот этой хрупкой и худенькой Сонечкой Мармеладовой. Почему же так получается, что жизнь этих людей настолько тяжелая, трудная, и дети приходят к такому выводу, что у них тупиковая ситуация. И эту ситуацию взрослые люди не могут изменить. И единственным человеком, который может содержать эту семью из 3 маленьких детей, из 2 взрослых людей, оказывается только Софья. Софья имя переводится из древнегреческого как мудрость, разумность. И объясняется, что девушка или женщина, которая носит это имя, отличается серьезностью. И вправду дети объясняют, что она оказывается единственной героиней, которая способна протянуть руку помощи своей семье, своим маленьким братикам и сестре. И я задаю вопрос, но ведь она переступает закон. И спрашиваю, какой закон она переступает? По своей ли доброй воле она переступает? Или как это происходит? И дети отвечают, что она переступает закон Божий, закон духовный. То есть она совершает преступление против самой себя. Она продает себя, но при этом желая помочь всем остальным, которые нуждаются в этой помощи. И как же тогда быть? Как вы воспринимаете вот этот образ? Этот образ Сонечки Мармеладовой, как-то ребятам моим показалось, вернее, даже мне показалось лакмусовой бумагой. Я все время смотрела на их глаза, смотрела на их лица, и мне было довольно приятно, когда я на глазах многих девочек увидела слезы. Они говорили, она же еще маленькая, она же еще такая хрупкая. Почему так получилось? Ну почему мачеха выгнала? И вот после этого уже началось сравнение вот современной жизни подростков, школьников. И я прямо называла те непроглядные поступки, которые они совершили, они были направлены против других девочек, против других детей, и показала, чем все это может обернуться, и кто может быть виноватым в этой ситуации. Они немножечко даже ужаснулись от своего поступка. После всей этой беседы, после всего того, как мы разобрали образ Сонечки Мармеладовой, эти вот 2 девочки подошли ко мне и сказали:
какие мы все-таки глупые создания, оказывается. В жизни может быть такая тяжелая ситуация, мы можем даже сами можем оказаться в такой тупиковой ситуации, вместо того, чтобы протянуть кому-то руку помощи, Спасибо. мы их толкаем. Спасибо, я правильно подумал. Спасибо. Пожалуйста, закрой тут. Этих разговоров я вот сейчас наблюдаю за ними, и мне показалось, что они стали другими, они стали лучше. Они и так были неплохие, но вот еще раз повторяю, уважаемые коллеги, что непроглядные поступки они совершали даже не задумываясь. Они никогда не задумывались. Обижают, унижают или оскорбляют их поступки, достоинства других людей. И вот после анализа образа Сонечки Мармеладовой они как-то по-другому стали смотреть на остальных девочек, ребят и даже на тех, которые вроде бы где-то как-то себя показали не очень с хорошей стороны. Вот эти мои размышления, с которыми я поделилась с Валентиной Васильевной, она попросила выступить перед вами. Простите, пожалуйста, что у меня коротенькое выступление, но это мои размышления как классного руководителя и как Федор Михайлович Достоевский пришел на помощь моим порой таким несуразным ребятам. Спасибо за внимание. Большое, Бедер Рашитовна. Действительно очень поучительный, полезный доклад. И я, кстати, вспомнила выступление и работы Юрия Федоровича Корякина, который тоже блестяще умел актуализировать Достоевского, общаясь именно с подростками, со школьниками. И вы видите, как вот прекрасно получилось и у Венеры Рашитовны. Спасибо большое. Ну, позвольте дальше идти. Программу, пожалуйста, выведите на экран. Я хочу предоставить слово тоже нашей коллеге, кандидату филологических наук, преподавателю русского языка и литературы Уфимского топливного энергетического колледжа Хажиевой Гузель Фиратовны. У нее есть излюбленная тема исследования – это ритмический анализ художественных текстов. И в данном случае она раскроет особенности ритмической организации онирического текста Достоевского в романе «Преступление и наказание». Опять первый сон Раскольникова. Видите, вот на нынешнем заседании уже в третий и даже в четвертый раз мы его затрагиваем. Пожалуйста. Актуальность работы связана с разрушением недостаточно разработанных технологий физического анализа и возможности ярко Слышно? Спасибо. Цель работы – раскрыть ритмическое звучание снов, преступления и наказания. Вот, да. Итак, что такое ритм? Определений ритма на сегодняшний день достаточно много, их более 50, и у каждой науки свой ритм, свой ритм. Вот наше рабочее определение ритма – это равномерное чередование каких-либо элементов, моментов ускорения, замедления, напряжения, ослабления, движения или течения чего-нибудь. Виктор Максимович Жермунский, автор одной из технологий ритмического анализа прозы, предлагает в своей статье о ритмичной прозе приемы выявления ритмизации художественного прозаического текста. Ну, вот вы видите их на экране, я озвучивать их не буду. Да? Мы видим, что это и синтаксический уровень текста, и лексико-семантический уровень в том числе. Художественной особенностью романов Достоевского является то, что их герой попадает в сложные жизненные ситуации, где обнажаются их душевные противоречия. И одним из литературных приемов, который помогает проникнуть в глубины человеческого сознания, является сон.
Юрий Корякин говорил: ни у одного из прежних писателей сны не были столь мощным оружием художественного познания человека и мира, как у Достоевского. Самообманное сознание, успокаивающее совесть человека наяву, во сне разоблачается. На протяжении романа в душе Родиона Раскольникова происходит конфликт. Внутреннее противоречие обуславливает его странное состояние. Он настолько погружен в себя, что грань между сном и действительностью смазывается. Поэтому о некоторых снах трудно сказать, сон это или бред, игра воображения. Однако в романе есть четкие описания снов героя. Например, первый сон он видит незадолго до убийства, которое здесь не только задумано, но уже осуществлено. При изображении событий сна появляется оппозиция – кабак и церковь на кладбище. Раскольников мальчик любит ходить в церковь, но дорога туда идет мимо кабака. Совпадение местонахождения Дома Божьего и питейного заведения означает, что человек в любой момент может, обратившись к Богу, начать новую праведную жизнь. Противопоставленность высокого и низкого в самом герое будет проявляться на протяжении всего произведения и обретет символический характер. Так, немножечко скакнула, вроде бы, да? Угу. Итак, после увиденной во сне жестокой расправы над лошаденкой героя тяжело и физически, и морально. Подтверждает это обилие риторических вопросов и восклицаний. Да что же ты я, ведь я знал же, что этого я не вынесу. Так чего же я до сих пор себя мучу? Нет, я не вытерплю, ведь я же все равно не решусь. Предложение, которое содержит синтаксический параллелизм и лексическую анафору, позволяют изобразить последовательность событий, формируя ритмическое звучание происходящего. Он встал на ноги, в удивлении осмотрелся кругом. Он был бледен, он почувствовал. Лексический повтор акцентирует внимание читателя на психологическом состоянии Родиона Раскольникова. Ведь еще вчера, когда я пошел делать эту пробу, ведь я вчера же понял совершенно, что не вытерплю. Я ведь не вытерплю. Ряд однородных членов предложения употребляется для отображения чувства потрясения и ужаса, который герой испытывает накануне преступления. Это подло, гадко, низко, ведь меня от одной мысли наяву стошнило и в ужас бросило. При обрисовке будущего убийства часто используется определение, которое помогает ярче представить отношение Раскольникова к его теории. Страшное бремя, проклятая мечта. Знаменательно, что после этого сна главный герой долгое время снов не видит, если не считать видение накануне убийства, где реализуется один из любимых мотивов великого мастера слова – это мотив Золотого века. При описании сна средством ритмизации выступают однородные члены предложения. И прохладно так, и чудесная такая голубая вода, холодная, бежит по разноцветным камням и по такому чистому золотым блеском песку. В данном видении используется традиционная символика цвета, голубой, цвет чистоты и надежды, возвышающий человека. Родион хочет напиться, значит, для него еще не все потеряно, есть возможность отказаться от эксперимента над собой. В болезненном состоянии герой слышит, как полицейский якобы избивает квартирную хозяйку. Это третий сон, сон-крик, он заполнен жуткими звуками. Она ныла, визжала и причитала. Для Раскольникова это было страшно. Он и подумать не мог, что люди могут быть такими жестокими. Он вообразить себе не мог такого зверства, такого иступления. Ну за что же и как это можно? Как видим, и в этом сне фантазии средством ритмизации является однородный сказуемый, лексический повтор и восклицание. Создание автором подобного звукового эффекта в данной событийной картине не случайно. Абрам Газинпут утверждал, в произведениях великого прозаика звуки внешнего мира не только сопутствуют событиям, но нередко приобретают характер своеобразных сигналов, предваряющих наступление решающих событий. Под влиянием этих звуков у Родиона начали появляться первые сомнения в своей теории. Возможно, герой подсознательно пытается оправдать свой поступок, что не один он способен на жестокость. Ритмический фон следующего сна главного героя также формирует однородные члены предложения. Раскольников заглянул снизу в лицо, заглянул и помертвел. Старушонка сидела и смеялась, так и заливалась тихим, неслышным смехом, изо всех сил крепясь, чтобы он ее не услышал. Сон этот, как и первый, кошмарный. Родион повторяет уже совершенное им убийство старухи-проценщицы. Он бьет и бьет по голове старушку, но от его ударов столько же вреда, как от брыкания легания кобыленки в его первом сне.
утверждает Татьяна Касаткина. Как видим, сон четко и достоверно отражает состояние отчаявшейся, метущейся души персонажа. Муки совести и страх разоблачения делают его жалким, а смех старухи – это торжество зла над не сумевшим убить себе совесть героем. Последний сон снится герою в эпилоге романа. Мир стал жить по законам теории Раскольникова, все начали считать себя Наполеонами. При описании картины происходящего писатель обращается ко многим средствам ритмизации. Это и лексические повторы, но никогда люди не считали себя так умными и непоколебимыми в истине, как считали зараженные. Никогда не считали непоколебимее своих приговоров. И анафора. Не знали, кого и как судить, не знали, кого обвинять. И инверсия. Собирались друг на друга целыми армиями, оставили самые обыкновенные ремесла. Все это помогает создать картину мира, в котором уничтожен моральный принцип. Ромен Назиров указывал, моровая язва – весьма прозрачная метафора духовной заразы. Гибель цивилизации, крушение общества объясняются распространением ложной идеи, порождающей фатальное взаимонепонимание людей. Увиденный во сне повлиял на Раскольникова. Он, наконец, обретает основу для желаемого им самоосуждения. Важно, что новое миропонимание приходит к Родиону через сны, то есть предстает как идущий из глубин его собственного духовного опыта, а не как результат влияния извне. Человеческая душа, по убеждению автора, во многом загадочна, особенно в моменты внутреннего кризиса. Итак, сны в романе поясняют мотивацию поступков главного героя произведения, либо подготавливают к последующим эпизодам, многие из которых имеют важное значение для понимания основной идеи романа. В свою очередь, ритмическая организация снов, которая формируется с помощью разнообразных вариантов повторов, помогает ярче отобразить внутренний мир Раскольникова и его психологическое состояние. Сны героев известного русского писателя меняют представление персонажа о себе и о мире. Однако общее их значение одно – наиболее полно раскрыть главный посыл художественного текста. Это опровержение теории, которая убивает человека при осознании возможности убийства им другого человека. Для Федора Михайловича Достоевского сновидение – это особая возможность не только познания действительных побуждений личности, но и путь к душевной гармонии, к непосредственному обретению истины. Спасибо. Спасибо большое. Гузель Фиратовна, я помню, как вы в своей диссертации доказывали, что фантастический рассказ «Сон смешного человека» написан чуть ли не стихопрозой. Вот, раз она кандидатом наук стала, значит, все-таки доказала. И здесь вот такой особенный ритм прозы Достоевского, конечно, проявляется. Но я бы не сводила его только к эффекту от использованных тропов и фигур речи. Вот в третьем сне очевидно, например, и роль звукописи, повторяющиеся звуки, аллитерация тоже способствует вот подобной ритмизации повествования, да и всего текста Достоевского. Так что и с этой стороны на него очень любопытно посмотреть. Вот говорим проза, а вы видите, какие приемы суггестивного воздействия на читателя, включая в том числе и ритм, который просто завораживает и увлекает, как-то вот воздействуя на нас, мы даже этого не ощущаем, но эффект, конечно, есть. Спасибо, Гузель Фиратовна. И я с большим удовольствием предоставляю слово еще одной бывшей моей аспирантке, теперь кандидату наук, учителю русского языка и литературы лицея номер 106 города Уфы, Лаврентьевой Аллы Александровны. Тема ее доклада выводим на экран, да? Фабула неравной любви в романе Достоевского «Подросток». Недавно в ИМЛИ Татьяна Александровна Касаткина как раз организовала конференцию, такую моноконференцию, посвященную одному роману. Это был «Подросток». Очень интересно было слушать коллег. Алла Александровна добавит свои соображения. Пожалуйста. Фабулу неравной любви Достоевский использовал в романе «Подросток». Именно она послужила раскрытию одной из главных идей романа, обозначила в его творчестве тему случайного семейства.
В романе «Подросток» главный персонаж Аркадий Макарович Долгорукий не участвует непосредственно в фабульной ситуации, однако именно его глазами читатель видит происходящее, слышит его голос, его комментарий. Роман представляет собой записки юноши, незаконно рожденного сына дворянина Версилова и крестьянки Софьи Андреевой. В самом начале повествования Аркадий Долгорукий рассказывает о своем происхождении. Именно этот рассказ и включает в себя фабулу неравной любви. Реализуя ее, Достоевский вслед за своими предшественниками акцентирует один из доминантных мотивов фабулы – мотив неравенства. Но если, например, у Карамзина были важны внешние детали, говорящие имена, социально-бытовые подробности, то автор «Подростка» изображает метание и мучения героя, порожденные следствиями неравной любви его родителей. Таким образом, фабульная ситуация, изложенная в записках подростка, сложилась задолго до его рождения, но повлияла на мироощущение героя, на его точку зрения и в какой-то мере на развитие событий в романе. Фабула неравной любви предполагает связь принципиально нетождественных персонажей. Эта разница предопределяет возможность их совместного счастья, невозможность их совместного счастья, что вполне соответствует замыслу Достоевского. В набросках к роману писатель обозначил Версилова как хищный тип, противопоставив его кроткой матери подростка. В данной фабуле герой всегда искатель, опасный для героини. Версилов горд, высокомерен, замкнут и небрежен, воплотил в свою жизнь 3 состояния. Теперь у него ни копейки. Он светский человек, который однажды, 22 года назад, приехал в свою деревню в имение, перейдя тем самым границу между мирами и вынудив сделать то же самое и героиню. Таким образом, доминирующий мотив неравенства углубляется и на новом уровне сцепляется с мотивом покорности героини, также характерным для данной фабулы. Жертвенное смирение героини предопределено почти на генетическом уровне. Не случайно характеристика, которую дала Софья Андреева тетушка Татьяна Павлова. Рыба, то есть существо безропотное и бессловесное. Возможно, в этом определении содержится намек на известную поговорку «как рыба в воде». Ведь оно дается в момент, когда Софья Андреева стоит под венцом с дворовым Макаром Ивановым. Их брак был вполне равным, и новобрачная все, что тогда с ней происходило, нашла превосходным и самым лучшим. В этом состоянии она пребывала до того момента, пока Версилов не прибыл в деревню. Мать подростка в молодости не отличалась красотой, но писатель подчеркнул такую важную черту, которая характерна для Софьи Андреевой и является определяющей для развития фабульной ситуации – ее кротость и незащищенность. По мнению Версилова, именно незащищенность героини сделала ее такой привлекательной для него, что вовсе не случайно и даже характерно для отношений между героями в фабуле неравной любви, когда он выступает как агрессор, хищник, а она как жертва. С точки зрения подростка, первое условие таких, как Версилов, это тотчас бросить, если достигнута цель. Но, к удивлению героя-рассказчика, запрограммированный всей предшествующей литературной традицией, исход фабульной ситуации не находит подтверждения. Отношения между Версиловым и его дворовой любовницей затягиваются на долгие годы. Хотя фабульное развитие не заканчивается смертью героини, как в произведениях, например, Карамзина или Лермонтова, жизнь своей матери с помещиком Версиловым подросток оценивает как беду. Для характеристики отношений между матерью и Версиловым он использует лексику, более подходящую для описания отношений человека к неодушевленному предмету. Не ручаясь, что он любил ее, но что таскал ее за собой всю жизнь, это верно. Здесь проявляется ирония героя-рассказчика по отношению к обоим родителям. Она полюбила до смерти фасон его платья, парижские проборы волос, его французский выговор, в котором она не понимала ни звука. Так говорит об отношении матери к Версилову подросток. Болезненная ирония Аркадия Долгорукова вызвана тем состоянием раздвоенности души, в котором он пребывает из-за своего происхождения. Для подростка очевидна фантастичность отношений между его родителями. Эти отношения ведут чистое существо к явной гибели. Мотив предсказания, характерный для фабулы неравной любви, связан в романе с поступками матери Аркадия Долгорукова. Она существо совершенно из другого мира и из другой земли, знала, что идет на гибель, но лезла, по выражению рассказчика. Таким образом, в данном варианте фабулы неравной любви гибель героини с точки зрения подростка несомненна.
Однако не случайно писатель делает рассказчика в романе совсем юного человека, которому не всегда доступно проникновение в психологию, глубину межличностных отношений. У Достоевского фабульный механизм работает не только на сюжетном, но и на психологическом уровне, поэтому происходит перверсия фабулы. В романе отчетливо звучит мотив рока, силы, которая влечет героиню навстречу гибели фатально и трагически. Но автор, давая высказаться герою-рассказчику, не так категоричен, как подросток. Сам факт, что рассказчиком стал юноша с особенно острым восприятием действительности, дает возможность читателю с иной стороны взглянуть на события и сделать собственные выводы и оценки. Автору было важно показать, что на самом деле падение героини мнимое. При всем своем сарказме подросток не раз подчеркивает, что его мать была девушкой из самых честных. В данном случае мы имеем дело именно с приемом перверсии. Достоевский опрокинул фабулу. В романе «Подросток» не героиня является жертвой, а напротив, она соотносится с образом спасительницы. Робкая и беззащитная она всю жизнь сопровождает любимого человека, прощая ему измены и ошибки. Именно у нее он черпает силы для выздоровления после раны, которую нанес себе в выступлении. Искатель и хищник Версилов в заключительной главе романа предстает простодушным и искренним, как дитя. Логику поведения своей матери Аркадий понять не может. Характерный пример – его восприятие присутствующего в романе мотива купли-продажи или мотива денег, так или иначе представленный в фабуле неравной любви. В романе «Подросток» развернут в рассказе Аркадия Долгорукова. Он объясняет поступок Версилова пережитками крепостного права, когда барин имел крестьян в полной собственности, но понять и принять действия отца подросток не может. Удивляет его всепрощение матери, а уж тем более финальное перерождение Версилова. В противопоставлении исковерканного характера подростка и гармоничной личности его матери нам видится отражение старой руссоистской дихотомии цивилизации и природы. Не случайно, по мнению одного из зачинателей отечественного достоевсковедения, когда автор Достоевский стал работать над подростком, Руссо, несомненно, был в его памяти. У Достоевского городской пейзаж олицетворяет видимые границы, физические рамки, представленные маленькими комнатками и узкими петербургскими улицами. Эти рамки губительно действуют на человеческую душу и замыкают ее. Писатель новаторски представил антитезу природности и неприродности бытия. Абстрактное понятие духовности противопоставлено им конкретному образцу города, который является собой сгусток существующих противоречий. Ограниченное сословными предрассудками сознание Версилова, в какой-то мере подростка, не в состоянии ухватить и понять духовную высоту надсословных отношений. Для рассказчика тайна развязки фабульной ситуации остается неразгаданной. Он пытается осмыслить происходящие события в рамках собственного эстетического опыта и находит аналоги в фабуле неравной любви. Однако завершение этой фабулы не происходит, так же, как и гибели героини, а воссоединение ее с героем совершается без катастрофы. В рамках творческого сознания подростка такое завершение фабулы нелогично. Для творческого же сознания Достоевского этот финал, безусловно, полемичен по отношению к фабульной традиции. Логика духовного преображения в подростке оказывается сильнее логики, диктуемой фабульной традицией. В конечном счете можно заметить, что фабула неравной любви в структуре подростка выглядит на первый взгляд четко очерченной, но на самом деле в ее развитии не приводит к результатам, характерным для предшествующих произведений. Искатель в итоге становится зависимым от жертвы. Спасибо. Спасибо, Алла Александровна. Тоже это опыт фабульной актуализации на примере Достоевского. Спасибо. Ну и сейчас вот доклад с таким эпатажным даже названием. Хочу представить вам. Его прочитает тоже аспирантка, преподающая в Кумертауском педагогическом колледже Шишканова Юлия Александровна. Ее доклад называется «Что велит Аллах в романе Достоевского «Преступление и наказание». Да, что велит, слово Аллаха тоже звучит. Вот сейчас об этом Юлия Александровна скажет. Пожалуйста. Добрый день, уважаемые коллеги, участники конференции. Меня слышно хорошо? Хорошо. Спасибо. Итак, что велит Аллах в романе Достоевского «Преступление и наказание»?
Достоевский, творчество которого имеет глубокие христианские корни, вместе с тем внес большой вклад в освоение коранического текста. Небесную книгу мусульман он хорошо знал. Вслед за Пушкиным Достоевский обратил особое внимание на личность Мухаммеда, которого его герой отнес к законодателям и установителям человечества. Цитата. «О, как я понимаю пророка с саблей на коне, винит Аллах и повинуйся, дрожащая тварь. Прав был пророк, когда ставит где-нибудь поперек улицы хорошую батарею и дует в правого и виноватого, не удостаивая даже и объясниться. Повинуйся, дрожащая тварь, и не желай, потому не твое это дело». Так говорит Раскольников, но разделяет ли его точку зрения автор? Здесь возникает проблема авторского отношения к мусульманскому пророку. Как оно выражается в романе? Ну, во-первых, очевидно, авторская стратегия изображения Раскольникова, ориентирующегося на Наполеона, Магомета, Ликурга, Салона, как на великих людей. Действительно, мироощущение героя типологически схоже. У меня Шишканова сегодня... Извините. До 7 часов, дорогая. Да. Центральные до 6, а мы до 7. Действительно, мироощущение героя типологически сходно с некоторыми моментами жизнеописания Мухаммеда. В пещере Хира Мухаммед испытал великие муки рождения нового слова. Цитата. «Сосредоточив мысли на одном предмете, пламенное увлечение духа не могли не произвести сильного действия на его здоровье. Он стал подвержен снам, призракам и видениям». Конец цитаты. Пока не оформилась главная мысль, которая постепенно росла в душе его, наконец совсем не овладела им и не стала основой всех его действий. Точно так же идея страсть, выношенная в уединении каморки, похожей на гроб, в снах и видениях, захватила Раскольникова. Он, аскет, монах, отшельник, терзаемый вопросом, чего люди больше всего боятся, и отвечает: нового шага, нового собственного слова они больше всего боятся. С отдельными положениями ислама перекликается и теория Раскольникова. Одним из ее главных пунктов является деление человеческого рода на два разряда – низший и высший, в который, по мнению героя, входит и Магомед, подобно другим законодателям и установителям человечества. Все они, как считает Раскольников, были преступники уже одним тем, что, давая новым закон, тем самым нарушали древний, свято чтимый обществом и от отцов перешедший, и уж, конечно, не останавливались и перед кровью, если только кровь, иногда совсем невинная и доблестно пролитая за древний закон, могла им помочь. Конец цитаты. В понимании Раскольникова закон Мухаммеда, то есть закон ислама, это закон силы. Христианскую же позицию, олицетворяемую Соней Мармеладовой, он считает проявлением слабости, смеется над ней. Но, по сути, герой Достоевского искажает оба закона, не воспринимая гуманистического содержания ни в христианстве, ни в исламе. Ущербная теория и практика Раскольникова подвергается авторам сюжетной критики. Это излюбленный художественный прием Достоевского. Такой критики герой не выдерживает, хотя может показаться, что вместе с героем развенчивается Мухаммед. Юлия Александровна, у вас презентация не видна. Но это не так. Раскольников в мифотворческом воодушевлении создает свой образ мусульманского пророка. Совсем не видна? Да, не видна на экране. Проверьте, пожалуйста. Запустила демонстрацию экрана. Еще раз проверьте, запустите. Покажите тот слайд, до которого дошли. Ну, я и говорю. Закройте демонстрацию экрана и еще раз откройте. А вы не дергайте. Секундочку. Да, попробуйте, а то
Из презентации не совсем понятно. Так, видно, Валентина Васильевна? Пока нет. Да вы что? Демонстрацию экрана сделайте. Закройте экран и еще раз откройте демонстрацию. Попробовала. Как? Нет результата? Есть результат, но вернитесь к тому слайду, вот, который вы комментировали. Это мы уже видели. Дальше, пожалуйста. Вот. Это тоже цитата была. Ну вот. Ну, цитиризируйте показ демонстрации и свой комментарий. Вот давайте с этого места дальше. Подчеркнем, что рассуждение Раскольникова Достоевский оформляет как цитату. Это показатель чужого слова, не тождественского авторам. Большое значение в высказывании героя имеет и пунктуация, графика, в частности курсив, указывающий на психологический предикат, то есть логическое ударение. «Повинуйся, дрожащая тварь, и не желай, потому не твое это дело». Выделенное курсивом «не желай» как бы заменяет кавычки и, что важнее, указывает на особую содержательность выделенного слова, которое является знаком обширного культурного контекста, во многом определяющего психологию героя. Эпитет «твари», эпитет «дрожащая» тоже не случайен. Всех своих героев, в том числе претендующих на миссию пророка, Достоевский проверяет по отношению к твари дрожащей. В своей функциональной амбивалентности этот образ соотносится с кругозором автора и героя одновременно, приобретая в них уже однозначно оценочный смысл, высокий для самого автора и низкий для героя. Своей вульгарной цитизацией выражению «дрожащая тварь» Раскольников исказил характер отношений между человеком и Богом, между Богом и человеком. Другая особенность в авторском воспроизведении слова «героя» – это использование кавычек применительно к слову «пророк», что указывает на нестандартный смысл, вложенный Раскольниковым. С общепринятой точки зрения пророк – это провозвестник и истолкователь воли Бога, посредник между ним и людьми, избранный Всевышним для передачи откровений, а отнюдь не для уничтожения правого и виноватого, как понимает герой. Кроме того, авторское отношение к теории Раскольникова проявляется в описании героя, который размышляет о пророке в лихорадочно восторженном настроении, в состоянии полубреда, смеется как помешанный. Цитата. «Волосы его были смочены потом, вздрагивавшие губы запеклись, неподвижный взгляд был устремлен в потолок». Конец цитаты. Отношение автора к герою сродни здесь отношению врача к больному, которому нужно поставить тяжелый диагноз и выработать тактику лечения. Отметим также, что образ мусульманского пророка у Раскольникова расходится в историческом представлении о Мухаммеде как о пророке-завоевателе. Раскольников по-своему актуализирует его в субъективно-психологическом, я понимаю, и искаженно-историческом плане. Цитата ставит батарею. Во времена Мухаммеда степные арабы еще не знали пушек, хотя великолепно владели оружием. Ирвинг пишет, никто не мог превзойти его, араба, в искусстве стрелять из лука, владеть копьем и саблей, ловко и красиво управлять конем. Эти живые подробности упоминаются в романе. Цитата, «Пророк с саблей на коне». А батарея – это сознательно модернизированная деталь, соотносящаяся Магомета с Наполеоном. Валентина Васильевна Борисова считает, что Магомед Раскольникова – это лжепророк, совершивший подмену гуманистического идеала жестоким насилием над людьми. Повторим вопрос. Каким же предстает исламский пророк в авторском сознании? Ответить на этот вопрос помогает христианская и пушкинская традиция, сквозь призму которых Пушкин воспринимал ислам и личность Мухаммеда. Вслед за Пушкиным Достоевский исходит из переклички евангельской и коранической заповеди любви к Богу и человеку. Вот повеление Аллаха в пушкинском переложении. «Люби сирот, и мой Коран дрожащей твари проповедуй». Дрожащая тварь – это Божья тварь,
Однако в интерпретации Раскольникова ее образ снижен и унижен. Тварь ли я дрожащая или право имею, задает он вопрос. В контексте высказывания героя право на насилие, власть над всей дрожащей тварью соотносится с мусульманским пророком. Повиновение дрожащей твари Аллаху герой считает обязательным. В результате Раскольников приходит к чудовищному искажению пушкинского приложения коранической суры. Она превращается в сатанинский стих. Аллаху и его пророку приписываются совершенно невозможные ни по Библии, ни по Корану презрительное и жестокое отношение к человеку. Это первая религиозная и нравственная ошибка Раскольникова. Во-вторых, он ошибочно противопоставляет Христа Магомету. Это ложное противопоставление автор снимает в эпилоге романа, упоминая об Аврааме, отце всех верующих, в том числе мусульман и христиан равных. Итак, на вопрос, что велит Аллах, сам Достоевский и его герои ответили по-разному. Только после разочарования и раскаивания в своей идее Раскольников начинает приближаться к общечеловеческому религиозному и нравственному идеалу, непреложному в авторском сознании. Спасибо, Александр. Очень интересный доклад, думаю, тоже согласиться. И вы правильно сказали, что Раскольников цитирует чужое слово. Это удивительная цитата, потому что под пером Достоевского и позиция героя обозначена, и в то же время вот это чужое слово введено. Такое вот сопряжение непростое получается. И самое главное, вот эта цитата с графической, с институционной точки зрения оформлена удивительно. Большое значение в ней имеет и курсив, и кавычки, и другие знаки, вот, которые могут восприниматься и должны восприниматься как сигналы, как указания автора. Вот я советую вам обратить внимание на статью Татьяны Александровны Касаткиной о подобных знаках. Есть ее статья об одной открывающей кавычки. И она скрупулезно разбирает вот пример такого вот нарративного оформления своего чужого слова в романе «Подруга». Мелочи, как кавычки, и особенно вот всякого рода стиля, вот, и в рукописи разные шрифты, очень использовал Достоевский. Все для него имело значение. А для читателя это, конечно, знает. Спасибо. Спасибо, Александр. Ну, у нас еще несколько интересных и таких неординарных докладов есть. Вот позвольте теперь предоставить слово Хановой Луизе Ильшатовне. Она тоже вот, начинает свои научные изыскания, собирается поступать в аспирантуру, и ее тема «Традиция Достоевского в произведениях Гузель Яхина». Разбирается эта традиция как прием болевого воздействия в эффективном аспекте. Ну, тоже очень актуальный тема. Пожалуйста. Всем добрый день. Еще раз я повторю, потому что меня не услышали. Хорошо. Для записи. Значит, доклад Мухамедхановой Луизы Ильшатовны на тему «Традиция Достоевского в произведениях Гузель Яхиной». И рассматривается она как прием болевого воздействия в рецептивном аспекте. Пожалуйста. Всем добрый день. Гузель Яхина, молодая казанская писательница, внезапно заявившая о себе сразу большим романом в 2015 году. Это роман «Зулейха открывает глаза». Уже через 3 года выпустила новый роман «Дети мои», а в этом году, в 2021, вышел 3-й ее роман «Эшелона Самарканд». 3 романа объединены темой человеческой боли, страдания, милосердия и любви. Об этом же писал и Федор Михайлович Достоевский. Термин «болевой эффект», как сегодня мы уже с вами видели на презентации Анны Евгеньевны, был введен Раменом Гафановичем Назировым в 1966 году. Болевой эффект – это предельно острая эстетическая реакция на грани антиэстетизма, в
который целенаправленно добивался Достоевский, следуя своей эстетике режущей правды. Сопоставительный анализ всех произведений двух авторов – это не основная цель нашего исследования и доклада, однако использование приема болевого эффекта в романах казанской писательницы очевидно. Безусловно, Гузель Яхина пытается раскрыть по-своему тему страданий человека, оказавшегося под прессом внешней силы, его борьбу за выживание в буквальном смысле. Роман о Зулейхе, слабой и хрупкой женщине, начинается с описания ее жизни в татарской деревне, в доме мужа и свекрови. С одной стороны, читатель попадает в старую сказку, это внутренний мир самой Зулейхи. С другой стороны, в кошмар ее жизни, которого она не осознает и даже, кажется, не страдает, считая ежедневное насилие над собой нормой, а страх своим естественным состоянием. Не запнуться о палас, не удариться босой ногой о кованый сундук справа у стены. Беззвучно прошмыгнуть за чаршау, отделяющую женскую часть избы от мужской. Вот уже и дверь недалеко. Храп Муртазы ближе. Спи, спи, ради Аллаха. Жена не должна таиться от мужа. Но что поделаешь, приходится. Зулейха боится прогневать мужа или не угодить свекрови, но для нее это норма, другой жизни она не представляет. Есть у Достоевского повесть о человеке, который умер от страха. Человека этого звали Семен Иванович Прохарчин, пишет о повести господин Прохарчин Иннокентий Анинский и продолжает. Мотив повести – непосильная для наивной души борьба со страхом жизни. Болевой эффект страха оказался куда сильнее болевого порога психики господина Прохарчина. Но Зулейха не умирает. У нее вообще нет болевого порога, и именно это делает маленькую несчастную женщину сильной. На самом деле она не несчастна, она даже не знает, что такое счастье, и поэтому постоянный страх не является для нее непосильным. Другой герой романа, профессор Лейбы, не выдержал, его разум убило красное пятно на белой колонне университета. Это пятно крови, вылеченной им и убитой красноармейцами молодой женщины, которую никто не потрудился смыть. Не выдержав, однажды вечером пришел с украденными у Груни ведром и мокрой тряпкой к закрытому зданию, попробовал отмыть с водой с мылом. Но за прошедшее время кровь намертво въелась в побелку, пятно чуть побледнело, но не ушло. Разозленный до нельзя, Вольф Карлович в приступе отчаянного бессилия швырнул в него тяжелым ведром. Острое ребро ударило в гладкий ствол колонны и выбило из нее кусок штукатурки размером с ладонь, расчертив белую поверхность острозубчатыми молниями трещин. В этот момент оно и появилось впервые – яйцо. Профессор сошел с ума, болевой порог его психики оказался превышен. Люди, которых везли на поселение вместе с профессором Лейбой и Зулейхой, подвергались постоянному насилию со стороны власти, которое можно было метафорически назвать государственным катком. Все они под него попали. Не под прессом, но и под прессом выживают люди. Правда, только те, у кого были физические и душевные силы. Зулейха оказалась едва ли не самой сильной среди поселенцев даже физически. Она смогла родить и вырастить сына. Боль, которую она смогла перенести, настигла ее в самом конце романа. Она была убита как мать, а следовательно, как человек. Сын, которого она спасала в самые трудные и страшные минуты, оказался потерян навсегда. Зулейха попридет, не замечая времени и дороги, стараясь не дышать, чтобы не множить боль. И только увидев Игнатова, она почувствует, что заполнившая мир боль не ушла, но дала ей вздохнуть. Роман о Зулейхе выстроен линейно, ответвления в сюжете только поясняющие. Во втором же романе «Дети мои» повествование многослойное, не только по смыслу, но и по содержанию. В нем реальное пересекается с мистическим и даже фантастическим. Здесь, как и в первом романе, маленький человек попадает под колесо большой истории. Якоб Иванович Бах, главный герой романа, и как он сам о себе говорит Кларе при первых встречах, слаб телом, а духом совершенно беспомощен. В действительности он боялся физической боли больше, чем душевной. Сначала ему причиняли боль ученики своей нерадивостью, потом Клара и ее отец, пугавшие тайной. Заставить меня страдать легко. Поверьте, я знаю о страдании не понаслышке и никогда, слышите, никогда не позволю себе причинить боль другому человеку. Страшная боль пришла к нему, когда на хутор явились бандиты. Связанный, он старался пошевелиться. Боль не была страшна ему, но когда он увидел, как бандиты насилуют Клару, закричал. Кричал так громко, что сам оглох от собственного крика. После этого Якоб Бах перестал разговаривать. Он не сошел с ума, как доктор Лейбе, но уже не мог говорить. В произведениях Достоевского боль за людей, униженных и оскорбленных,
является основным чувством автора. За других болеют те, кто болен сам. Это сострадающие и страдающие Соня Мармеладова, князь Мышкин. Возвращаясь к творчеству Яхиной, третий роман ее «Эшелона Самарканд». Здесь главный герой Деев, начальник эшелона, страдает от того, что 500 детей погибают от голода и болезней. И болевой эффект состоит в том, что к Дееву вдруг приходят душевные силы, которые помогают ему совершать невозможное. Участник гражданской войны, которому приходилось убивать, в том числе и невинных, бьется за жизнь каждого ребенка, даже заведомо приговоренного к смерти, болезнью. Он жалеет и срубленную яблоню, которую принесли к эшелону чекисты. Сострадание к погубленному дереву велело плакать и гладить шершавую кору и шептать извинения. Он и сам был готов погибнуть, как и эта яблоня, чтобы накормить каждого ребенка. Комиссар Белая, напротив, в своей любви не ограничивалась одним конкретным чадом, а ее любовь распространялась на сотни и тысячи советских малышей, кого в суровое время оставила без крова и родительского попечения. В противопоставлении позиций Белой и Деева прослеживается ставшее уже хрестоматийным утверждение Достоевского о цене высшей гармонии. Не стоит она слезинки хотя бы одного того замученного ребенка. В последнем романе Гузель Яхиной вопрос о сопоставлении ценности жизни одного ребенка против ценности жизни 300 остается открытым. На наш взгляд, связь романов Гузель Яхиной с творчеством Федора Михайловича Достоевского, продолжение традиции великого писателя очевидны, как и то, что требуется еще более глубокий анализ. В будущем важно выяснить, вызывает ли проза Гузель Яхиной болевой эффект у современного читателя. Спасибо. Спасибо, Луиза Ильшатовна. Ну, я думаю, это совершенно правильная постановка, когда вот рядом, скажем, такая раскручиваемая современная писательница Гузель Яхина и Достоевский. Достоевский в данном случае, конечно, роль критерия выполняет, так ведь и мы можем в свете этого критерия в контексте творчества Достоевского, ну, оценить и творчество современного писателя. Так что тема, конечно, перспективная. Ну и разрешите предоставить слово вот еще одной нашей магистрантке Зульфие Рафитовне Сайфуддиновой, которая, видите, представит опыт разработки интермедиальных уроков по русской литературе. И как раз один из них на примере творчества Достоевского сейчас нам покажет и расскажет. Пожалуйста. Добрый день. Тема моего доклада – интермедиальные уроки по русской литературе на примере творчества Федора Михайловича Достоевского. В современном образовательном пространстве активно используются цифровые ресурсы и информационные технологии, значительно повышающие эффективность обучения и мотивацию учащихся. К новым цифровым ресурсам можно отнести интермедиальные уроки по русскому языку и литературе, при подготовке к которым используется программа iSpringSuite. Это профессиональный инструмент для создания электронных учебных курсов на базе стандартной программы PowerPoint. iSpringSuite позволяет в полной мере реализовать универсальное интермедиальное содержание литературы в силу того, что в структуру интермедиальных уроков входит наряду с текстом видео и аудиоматериалы, слайд-шоу, графические элементы, которые собираются в целостную картину как пазлы. Интермедиальный урок русской литературы создается с помощью конвергентной технологии, которая делает возможным органичное сопряжение информационно-коммуникационных и когнитивных технологий, или, образно говоря, умного числа и умного слова, способных, по словам Николая Гумилева, передать все оттенки смысла. Цель интермедиальных уроков вы видите на слайде. Важнейшая особенность интермедиального урока, как урока нового типа, обусловлена когнитивными механизмами по перекодированию словесно-образной информации, вербально-логические, графические и другие формы мультимедийного ряда. Нами был разработан интермедиальный урок для 10 класса по теме «Образ Фомы Данилова, русского батыра в дневнике писателя Достоевского». Урок начинается с исторической справки про Каканский бунт. В 1875 году русская армия отправилась в Каканский поход, чтобы подавить восстание мятежников Кипчаков,
Военная экспедиция завершилась подавлением бунта. Территория Каканского ханства вошла в состав Российской империи. На слайде вы видите карту XIX века. В Маргелане произошло то событие, которое привлекло внимание Достоевского. Он рассказал о Фоме Данилове в дневнике писателя за 1877 год, опираясь на документальные источники. Из газет он узнал о мученической смерти Данилова, который отказался перейти в мусульманство. В газете «Русский инвалид» он прочитал о подвиге унтер-офицера 2-го туркестанского стрелкового батальона Фомы Данилова, которого захватили в плен кипчаки в ноябре 1875 года. Вышедший к нему навстречу хан Абдул-Мумин двукратно предлагал Данилову перейти в мусульманство, обещая за это богатство и хорошие должности и угрожая в противном случае расстрелянием. Унтер-офицер Данилов оба раза с негодованием отверг эти предложения. Причем на вторую попытку Мумына сказал: «В какой вере родился, в такой и умру». После третьего отказа был сделан залог. Опустился Данилов, но жил около часа. Смерть Данилова, по показаниям туземцев, произвела глубокое впечатление на присутствовавших. Народ, расходясь, говорил: «Русский солдат умер, как Батыр». Другой документальный источник, который лег в основу очерка Достоевского, это брошюра Дмитрия Львовича Иванова «Геройская смерть Данилова и Каканский бунт» в 1875 году. Иванов исходил из народной солдатской оценки подвига Фомы Данилова. Его книга начинается с народной песни. «Велят ему отречься от всего, от отца своего, от матушки родной, от Россиюшки, от родины своей. Как оставить веру русскую велят, и за это всякие почести сёртят. Да как двумя сердцем в груди одной не быть, так и злому ворогу измены не купить». Иванов в своей книге поместил рисунок, на котором изображена мученическая смерть Данилова. Эту народную канонизацию писатель также учел. Факты о героизме русских солдат и офицеров подтверждаются иконописным образом Фомы Данилова. В ризнице Самарской семинарии хранится образ Данилова, написанный иконописцем Николаем Мостовым. Фома-мученик стоит в гимнастерке-косоворотке, в военной полевой одежде среднеазиатского похода и в красном плаще, символе страдания за Христа. На развернутом свитке слова «Ась есть христианин». В своем очерке Достоевский целенаправленно использовал принцип эмблематического выражения художественной идеи. Эмблема, как словесно-графический, словесно-живописный образ, имеющий трехчленную структуру: надпись «Имя», картинка и подпись толкования. Роль надписи имени картинки, в данном случае это эмблема России, выполняют слова Достоевского. Нет, послушайте, господа, знаете ли, как мне представляется этот темный, безызвестный туркестанского батальона солдат? Да ведь это, так сказать, эмблема России, всей нашей родной России, подлинный образ ее. Подпись толкования Фома Данилов «Русский Батыр» выражает удивление и восхищение иноверцев поведением русского солдата. Победив противника в честном поединке, народный герой вызвал уважение врагов. Отсюда эквивалентный по смыслу и нравственной оценки перевод. Азиаты, замучив его до смерти, удивились силе его духа и назвали его Батыром, то есть по-русски богатырем. В этой связи уместным и необходимым представляется лингвокультурологический комментарий тюркского слова «батыр», особенности его функционирования в тексте очерка. В авторском комментарии этого слова выражено восхищение Фомой Даниловым не только с позиции русского православного человека, но и с национальной и наверной точки зрения. Отсюда эквивалентный по смыслу и нравственной оценки перевод русского выражения «богатырь» тюркским «батыр».
За этим лексическим переводом переход с одной этноконфессиональной точки зрения на другую, с русской православной на азиатско-исламскую, целенаправленная перверсия образа героя, приобретающая аксиологическое значение. Христианская собака в глазах татар превращается в русского батыра. Графические средства позволяют наглядно представить результаты композиционного анализа, выражения и соотношения разных точек зрения на Фому Данилова. Фома Данилов оказался между своими и чужими. Он должен сделать трагический выбор между жизнью и смертью, между помилованием, наградой с одной стороны и муками за веру с другой. Но русский солдат остается верен своей вере, понимая, что изменить Христу нельзя, поскольку акт крещения, как акт рождения, необратим. Нельзя отречься от Родины, веры, родителей, детей, если все это ценишь и любишь. С русской точки зрения мотивы поступка, подвига Фомы Данилова понятны. Он герой, великий русский народный национальный герой. Но и с противоположной, чужой стороны, он назван батыром, показавшим силу и свободу духа, который необходим для любой веры, обеспечивающий единство нравственной оценки морали. Таким образом, ключевая в оценке писателя эмблема Фома Данилов, русский батыр, выражающая и авторскую оценку и религиозного подвига, снимает противостояние двух вер. Думается, представленный интермедиальный урок поможет современным школьникам понять и принять актуальную идею Достоевского. Подвиг русского батыра в очерке Федора Михайловича Достоевского в целом осмыслен с общечеловеческой, религиозной и нравственной точки зрения. Ну, я думаю, основной пафос и содержание вот представленного материала аудитория уловила. Ну, она интересна как по форме подачи вот этого материала, так и по его толкованию. Ну, думаю, что еще надо работать. Так, не видно было, презентацию пишут. Ладно, спасибо, Зульфия Рафиковна. Ну, эстафету примет студентка второго курса. Понятно, что она курсовую работу пишет и будет сейчас ее апробировать. Это Шубенкова Валерия Геннадьевна, тема ее доклада «Образ лошади». Уже говорили об этом сегодня в романе Достоевского «Преступление и наказание» и рассказе Георгия Ивановича Чулкова «Красный жеребец». Опять рядом писатель-классик XIX века и писатель начала XX века. Пожалуйста. Всем добрый день. Уже многим известно, что образ лошади – это символ крестьянской России. В жизни русского народа она играла огромную роль. В старое время служила единственным средством передвижения, и без нее не обходилась работа на земле. Также она стала верным другом на войне. Так, минуточку, а кто будет показывать? Ну, тема моего доклада – образ лошади. В русской литературе образ лошади по преимуществу выступает как живой атрибут жизни народа, важный для его характеристики. И надо сказать, что в отношении к лошади или через отношение к ней проявились все грани противоречивого народного характера. С одной стороны, способного на жалость и милосердие, с другой – на безудержную жестокость, о чем писали как отечественные философы, так и многие писатели и поэты, в том числе и Федор Михайлович Достоевский, подчеркнув амбивалентность народного характера. О русском народе он говорил в дневнике писателя. Народ также изображен во многих его произведениях. Наше внимание привлек первый сон Раскольникова в романе «Преступление и наказание». Вместе с героем мы видим выходящую из кабака толпу припьяных мужиков и их жертву, маленькую, тощую, соврасую крестьяную лошаденку, которую они забивают до смерти.
Эта страшная сцена поражает возрастанием жестокости без удержу. Здесь мы видим сильнейший болевой эффект, как уже был упомянут этот термин Анной Евгеньевной в своем докладе. Болевой эффект использования восходящей градации. Вначале Миколка берет в руки кнут, с наслаждением готовясь сечь совраску, и кричит: «Что хочу, то и делаю». Затем в ярости бросает кнут, вытаскивает длинную и толстую оглоблю, берет ее за конец в обе руки и с усилием размахивается над совраской. И, наконец, неистово вскрикивая, бросает оглоблю, вытаскивает железный лом и, что есть силы, огораживает с размаху свою бедную лошаденку. «Добивай!» – кричит Миколка и вскакивает, словно себя не помня с телеги. Несколько парней тоже, красных и пьяных, схватывают, что попало, кнуты, палки, оглоблю, и бегут к издыхающей кобыленке. Миколка становится сбоку и начинает бить ломом, зря по спине. Кляча протягивает морду, тяжело вздыхает и умирает. Безудержная жестокость пьяных мужиков поражает и пугает маленького Родю, хотя он слышит и другие голоса из народной толпы, осуждающие Миколку. Да что, на тебе креста, что ли, нет? Смерть лошади в сюжетном плане рифмуется в романе Достоевского со смертью Катерины Ивановны Мармеладовой. На презентации мы можем увидеть картины Михаила Шемякина. Вот в первой картинке представлен сон Раскольникова. Вот мы видим, как пьяные мужики забивают лошаденку. Вот, а вторая картина – это уже иллюстрация тоже Михаила Шемякина. Здесь мы видим, как Катерина Ивановна Мармеладова падает. Ну и вот продолжу свой доклад. В обоих описаниях есть пересекающиеся физиологические детали. Вот как умирает лошадь, она падает на землю, точно ей подсекли все 4 ноги разом. Кляча протягивает морду, тяжело вздыхает и умирает. О Катерине Ивановне читаем. Она споткнулась на всем бегу и упала. Перед смертью глубоко-глубоко вздохнула и умерла, успев произнести последние слова. Уездили клячу, надорвалась. Обе несчастные жертвы названы Достоевским одним словом – кляча. В первом случае оно употреблено в прямом значении. Это изнуренная, слабая, большая лошадь, больная лошадь. А во втором – переносном и в метафорическом смысле. В рассказе другого русского писателя, преемника Достоевского, Григория Ивановича Чулкова «Красный жеребец», воспроизводится та же сюжетная ситуация, что и в первом сне Раскольникова. Мы опять видим совсем пьяных мужиков, которые, шатаясь и горланя песню, устраивают в господской усадьбе погром. В руках одного из них топор. Последней жертвой разгулявшихся мужиков стал великолепный конь, породистый, сильный, тонконогий, с чудесной спиной и красивой шеей. Из толпы выскочил рыжий и закричал: «Никому жеребца не дадим, сожжем его, ребята! Все к черту на рога!» Это представление, братцы. И он бросился опрометью в конюшню. Мужики завыли, засвистели, заулюхали и повалили толпою вон из дому. Жеребца вывели из конюшни, привязали к его спине паклю и подожгли. Костер на спине у жеребца задымился, заискрился, вспыхнул красным огнем. Конь рванулся и вылетел в открытые настежь ворота. Толпа заревела. Мужики побежали свистя, иные падали, ругаясь непристойно. В обоих произведениях образ лошади в своей функциональности символичен. На это обратила внимание Ольга Алимовна Богданова в статье «Усадьба и деревня» в рассказе Чулкова «Красный жеребец». По ее мнению, с изуверской жестокостью, подожженный грабителями в своей последней огненной скачке по ночному простору «Красный жеребец» становится олицетворением гражданской войны в России, символизируя второго апокалиптического коня. И вышел другой конь, рыжий, и сидящему на нем дано взять мир с земли, и чтобы убивали друг друга, и дан ему большой меч. Однако
Чулков вслед за Достоевским хор народных голосов, лихих, мятежных, разудалых, вплетает христианский мотив. Один из мужиков предупреждает, что надо поступать по-божьи, а когда в момент кульминации надвинулась откуда-то неожиданно туча и где-то прогремел гром сдержанно и глухо, мужики сняли шапки и перекрестились. Таким образом, по отношению к лошади, как и к себе, и к России в целом, русский народ проявлял себя очень противоречиво, одной рукой крестясь, а другой замахиваясь топором. Спасибо. Выразительные же иллюстрации, так и? Ну, спасибо. Спасибо, Валерий, за доклад. Тема перспективная, конечно, и можно ее еще дальше исследовать и более глубокое сопоставление провести. Так, ну, на очереди у нас подключается, надеюсь, Абдрахманова Вероника Рустамовна, тоже наша магистрантка, и тоже будет про любовь говорить, только уже про фабулу любовного треугольника в романе Достоевского «Идиот». Пожалуйста, Вероника, подключайтесь. Демонстрация экрана, наверное, у вас будет. Не видно пока Вероники. Давайте тогда начнет свой доклад Ахунова Рина Рушановна, аспирантка нашей кафедры. У нее тоже сопоставительный доклад на тему «Образ Рахиль в романе Достоевского «Братья Карамазовы» и библейских стихах Анны Ахматовой». Ну вот, посмотрим. Здравствуйте. Федор Михайлович Достоевский и Анна Андреевна Ахматова – два имени русской литературы и культуры, символы эпохи. Достоевский – гений, Ахматова – художник иной реальности. Они как будто существовали в духовном пространстве для ведения единого диалога. Ахматова преломляет Достоевского в своем восприятии мировой культуры. Они едины в обращении к Библии, Пушкину, Петербургу и православию. Это для них вечный код соотнесения их позиций до добра и красоты, жизни и творчества. В дневниковой записи Ахматовой зафиксировано. Это была первая бессонная ночь чтения романа «Братья Карамазовы». В произведении встречается очень много ветхозаветных и новозаветных образов. Это Рахиль, Авраам, Иаков, Лаван и Христос. Это обусловлено спецификой романа, героями которого являются не только светские, безусловно, знакомые с христианской культурой, но и духовные лица. Рахиль, на иврите Рахель, означает овечка. В Ветхом Завете Рахиль – одна из двух жен Иакова, младшая дочь Лавана, сестра Лии, мать Иосифа и Вениамина. Рахиль предстает праматерью всего дома Израилева и символизирует мать, сострадающую о детях и заботящуюся о их судьбе. Цитата: «Удержи голос твой от рыданий, а глаза твои от слез». Обращение Достоевского к образу Рахиль в романе «Братья Карамазовы» не случайно. Писатели даже упрекали в нарочитой жестокости по отношению к персонажам и подверганию их ненужным мучениям. Рахиль представляет мать всех, кто лишен материнской ласки. Достоевский упоминает Рахиль во второй книге 3 главы под названием «Верующие бабы». Перед нами предстают женщины, ожидающие старца у деревянной ограды. Старец благословляет теснившихся вокруг него женщин. Дочь вдовы страдает параличом ног, и поэтому мать пришла в монастырь для того, чтобы узреть великого исцелителя. Во время причастия старец рассказывает историю о том, что древний святой увидел в храме плачущую по младенцу мать, объясняя, насколько младенцы перед престолом Божьим дерзновенны. Он учил их радоваться, а не плакать, ведь младенцы пребывают у Господа во сонме ангелов. Женщину, плачущую по сыну Алёши, старец Зосима сравнивает с древней Рахилью. Он обобщает материнские страдания в образе верующей бабы. Цитата: «Это древняя Рахиль плачет о детях своих и не может утешиться, потому что их нет. И такой вам, матерям,
предел на земле. Обобщенный образ Рахиль, матери, оплакивающих своих детей, содержится у пророка Иеремии и у евангелиста Матвея. Иеремия, изображая бедствие иудеев, представляет Рахиль как мать израильтян, осиротевшую, безутешно плачущую о сынах своих, ибо их не стало. Евангелист Матвей, указывая в этом событии образ другого печального события, а именно избиение Иродом вифлеемских младенцев, повторяет слова пророка, применяя их к настоящему событию. Дети вифлеемские принадлежали к потомству Рахили, а она, как мать, безутешно плачет. Старец по-своему интерпретирует образ из Ветхого Завета и приводит объяснение печали матери о своем ребенке не только ей, но и всем присутствующим. Старец превращает печаль скорбящей матери в радость, а потому ты плачь, но радуйся. Старец, призывая к образу Рахиль, успокаивает женщин обещанием молиться за детей и их близких. Он наставляет их молитвой и призывает помнить о детях, любить свой дом и не нарушать блаженство ушедших детей. Он убеждает, что их младенцы живы, ибо жива душа вовеки, и нет его в доме, и он невидимо рядом. Старец поясняет, что сны матерей об ушедших детях – это благая весть о том, что нужно продолжать, несмотря на горе, заботиться о муже и близких. Связав старца и образ Рахиль, Достоевский представил ее печальной, бедной страдалицей со сложной судьбой, молящейся за всех детей и умерших младенцев. Ее образ трагичен, но представляет трепещущее и окровавленное человечество, прозреющая сквозь мглу и ночь. Таким образом, смысл образа Рахиль выстраивает установки окружения старца в его монастыре и всего дальнейшего повествования для отражения особых свойств женской души. Золотой век русской литературы связан для Ахматовой прежде всего с именами Пушкина и Достоевского. Достоевский и Пушкин для нее вехи в русской литературе, две вершины, два полюса. Писавшие об Ахматовой не раз приходили к заключению, что в ее творчестве проза превращает долг в диалог, что ее стихи – это спрессованные до предела психологические новеллы, если не романы. В связи с этими рассуждениями всегда возникает имя Достоевского. Известно, что он был любимым писателем Ахматовой, она знала Достоевского так же хорошо, как и Пушкина. Исследователи обращали внимание на то, что в произведениях Ахматовой есть реминисценции из Достоевского. Саму культуру Ахматова часто воспринимает через Достоевского. Для нее Достоевский – это человек, отдавший себя в жертву, архетип креста, художник, распятый на кресте собственной совести, жертва. Русская литература XIX века существует для нее под знаком Достоевского. Итак, мир романа «Братья Карамазовы» оказывается спроецированным миром, опрокинутым в бесконечно длящуюся жизнь. Обращение к Библии – это естественный и продуктивный факт творческой биографии Ахматовой. В ее произведении немало библейских образов, и причем к Ветхому Завету она обращается чаще, нежели к Евангелию. Упоминание о Рахиле, жене Лота, Милхоле и Юдив, в ее текстах можно встретить чаще, чем обращение к именам Христа или Марии. Ахматовская Рахиль, это сильная, стойкая женщина. Эпилогом к первому стихотворению «Рахиль», написанному в 1921 году, стали строки из Библии. «И служил Иаков за Рахиль 7 лет, и показались они ему за несколько дней, и потому он ее любил». Первоначально стихотворение имело иное заглавие из книги «Бытия». Впоследствии Ахматова изменила его на «Рахиль». Образ Рахиль в стихотворении ретроспективен. Поэтесса сосредотачивает внимание на описании поведения героини, делая акценты только на тех ветхозаветных сценах, играющие значимую роль в изображении ее психологического состояния. Во-первых, это знакомство Иакова и Рахили, соглашение влюбленного юноши с Лаваном и обман. Рахиль изображена в минуты сильнейшего психологического потрясения. Она переживает любовную страсть, неожиданно обернувшуюся горем. Исследователи Гошева видят в чувствах лирической героини внутреннюю драму, соотносимую с переживанием героинь античных трагедий.
Так, ну и если сравнивать образ Рахиль и Достоевского, то можно сделать вывод о том, что, да, действительно, два эти образа очень сложные и противоречивые, но они прекрасны тем, что отражают суть материнской любви и любви в целом и символизируют вечную жизнь, веру в существование поиска любви. Образ Рахиль у Достоевского служит психологическим объяснением поступков женщин. С помощью этого образа он пытается объяснить характер и мотивы пришедших в монастырь женщин, опираясь на их прошлое, описывая тяжкое событие в жизни матери. Образ Рахиль послужил отражением психологических характеристик всех русских женщин. При этом Достоевский дал нам право досмыслить представление об этих женщинах, матерях, их историю, заставляя принять эту женскую правду о тяжести женской судьбы. Образ Рахиль у Ахматовой наполнен болью и печалью и связан обманом. Так, и если говорить об общих чертах, общее в образе Рахиль Достоевского и Ахматовой то, что через него они стремятся объяснить философию этого мира, тяготея к экзистенциальному восприятию мира и символизируя свои размышления о судьбе народа России. Они ощущают мир по-христиански, пропускают через свои мотивы, сюжеты и ситуацию. В нем продолжается этическая гармония мира, а чувства людей преломляются в нем. Ахматова глубоко осознанный поэт, для нее женщина платит за любовь своей судьбой, в этом ее предназначение. Все, спасибо за внимание. Спасибо, Ирина Рушановна. Тоже очень интересный подход. И нельзя сказать, что он избитый. Вот Достоевский и Ахматова, тема-то, конечно, давно исследуется. Но тут выбран конкретный аспект, в принципе, рассматривается роль христианского предания в литературе, вот того предания, которое связывает Достоевского и Ахматову. И основание здесь очень конкретный образ Рахиль. Вот я могу только пожелать уделить больше внимания именно к тексту, анализ текстов. Хорошо, спасибо. Вот, не общие только рассуждения, а именно результаты конкретного анализа текстов обоих авторов. Спасибо, хорошо, спасибо. Спасибо, Ирина Рушановна. Ну и вот подошла Абдрахманова Вероника Рустамовна, и мы объявляем ее доклад. Фабула любовного треугольника в романе Достоевского «Идиот». Пожалуйста. Здравствуйте. Всем известно, что роман Федора Михайловича Достоевского «Идиот» с самого своего выхода в свет стал центром притяжения для многих литературоведов. Количество статей, монографий, сборников, посвященных этому произведению, растет с каждым годом. Одни исследователи обращаются непосредственно к интерпретации центральной фигуры произведения, придерживаясь в некоторых случаях идеи избытка человечности в образе главного героя. В других работах говорят, наоборот, о его недовоплощенности. Другая группа литературоведов сосредоточивает свое внимание прежде всего на чувстве любви князя Мышкина к другим персонажам, пытаясь объяснить истоки этого чувства, мотивы поведения героя и его отношение к окружающим людям. Мы же в своей работе обращаемся к выявлению особенностей фабулы любовного треугольника в романе «Идиот» с учетом творческого замысла автора. Прежде всего, необходимо определиться с трактовкой понятия «фабула». В современном литературоведении этот термин не имеет однозначного определения. Ученые понимают его по-разному, причем наиболее сложным остается вопрос о соотношении понятий «фабула» и «сюжет». Мы вслед за Романом Гафановичем Назировым трактуем фабулу как событийную конструкцию произведения, предопределенную литературной традицией, мыслимую как жизнеподобно выпрямленную в плане общечеловеческого опыта времени и выведенную из-под субъективной точки зрения в отличие от сюжета. Под сюжетом мы понимаем индивидуальную конкретизацию фабулы в плане авторской субъективности, допускающей пространственно-временные смещения и организующей систему образов. Иными словами, одна и та же фабула может быть раскрыта путем создания нескольких разных сюжетов. В результате получается ряд произведений, не похожих друг на друга,
Например, фабула любовного треугольника присутствует в пьесах Дениса Ивановича Фанвизина «Недоросль», Александра Сергеевича Грибоедова «Горе от ума», Александра Николаевича Островского «Гроза», в романах Льва Николаевича Толстого «Анна Каренина», Михаила Александровича Шолохова «Тихий дон», Михаила Афанасьевича Булгакова «Мастер и Маргарита» и так далее. Но раскрывается эта фабула в этих произведениях по-разному. Роман Федора Михайловича Достоевского «Идиот» интересен тем, что в нем, в отличие от вышеперечисленных произведений, развитие фабулы обусловлено не одним, а несколькими любовными треугольниками, которые можно объединить в один любовный многоугольник. Первый и основной любовный треугольник Рогожин, Мышкин, Настасья Филипповна образуется в начале произведения, когда главный герой беседует в поезде с Парфеном Семеновичем и узнает от него о Настасье Филипповне. Прибытие князя Мышкина в Петербург, знакомство с другими героями произведения дают толчок к развитию и других условно-геометрических фигур. С появлением на страницах романа образа Гаврила Арделеоновича Иволгина, намеревающегося жениться на Настасье Филипповне, возникает треугольник Ганя, Рогожин, Настасья Филипповна, а также треугольник Ганя, Аглая, Настасья Филипповна, поскольку герой предпочел бы обвенчаться с Аглаей, нежели с Настасьей Филипповной. Лев Николаевич, разглядевший истинную причину желания Гаврила Арделеоновича жениться на Настасье Филипповне, стремится уберечь героиню от этого брака и в то же время сам интересуется красавицей Аглаей. Поэтому образуется еще 3 треугольника. Мышкин, Ганя, Настасья Филипповна, Мышкин, Аглая, Настасья Филипповна и Мышкин, Аглая, Ганя. Объединив все получившиеся фигуры, мы видим, что получается один многоугольник любовный, в центре которого оказывается Настасья Филипповна. После именин Настасьи Филипповны все эти треугольники начинают постепенно распадаться. Первым распадается треугольник Ганя, Аглая, Настасья Филипповна, Ганя, Мышкин, Настасья Филипповна и Ганя, Рогожин, Настасья Филипповна, поскольку униженный Иволгин после имени Настасьи Филипповны не претендует уже на ее руку. Треугольник Аглая, Ганя, Мышкин формально продолжает развиваться, однако его можно назвать ложным, так как для Аглаи не существовало выбора между князем и Ганей. Треугольник Настасья Филипповна, Мышкин, Аглая разрушается, когда Лев Николаевич делает окончательный выбор в пользу Настасьи Филипповны. А треугольник Настасья Филипповна, Мышкин, Рогожин, то есть основной, самый первый треугольник, распадается уже в конце романа, когда Рогожин убивает Настасью Филипповну. Интересно, что эта коллизия разрешается необычным образом, поскольку, как правило, при наличии соперников мужчин обычно должен отступиться кто-то из них, но никак не может, скажем так, выйти из игры женщина. Что мы видим в этом случае? Таким образом, мы видим, что несмотря на то, что фабула любовного треугольника присутствует во многих произведениях, роман «Идиот» Федора Михайловича Достоевского является особенным в этом отношении, так как здесь образуется целая система треугольников. У меня все. Спасибо. Спасибо, Вероника. Ну, интересный, конечно, подход к реконструкции фабульной структуры романа «Идиот». Вот ты выделила как ключевую ситуацию вот любовный треугольник, который у тебя превратился в многоугольник. Это, конечно, убедительно, но думается, что все-таки надо не только на фабульном уровне смысл романа выявлять, а учитывать все типы проявления любви в произведении Достоевского. Ну и самое главное, не превращать роман «Идиот» только в мелодраматический роман о любви. Все-таки у него есть другой, глубинный, большой смысл. Надо его раскрывать, конечно, и в ходе фабульного анализа, но он имеет свои ограничения. Вот это, пожалуйста, учитывайте. Так? Спасибо большое. Спасибо, Вероника. Ну и разрешите сказать, что нас ожидает сюрприз. Его подготовили студенты 3-го курса. Сейчас они выйдут и покажут нам, представят свой проект культурно-просветительский. Ну, пожалуйста, девочки, выходите. Кто из вас?
Творчество Федора Михайловича Достоевского принадлежит не только России и русскому народу, но и всему человечеству. Валентин Распутин о нем сказал: «Достоевский стоит не в ряду самых великих имен мировой литературы, впереди или позади кого-то, а над ними, выше их. Это писатель другого горизонта, где ему нет равных». Наверное, поэтому творчество Федора Михайловича Достоевского всегда привлекало художников. Свои иллюстрации к произведениям писателя создали Илья Сергеевич Глазунов, Сара Шор, Михаил Алексеевич Ковричко, Борис Львович Непомнящий, Александр Александрович Алексей и другие. Ведь надобно же, чтобы у всякого человека было хоть одно такое место, где бы его пожалели. С самого утра меня стала мучить какая-то удивительная тоска. Мне вдруг показалось, что меня, одинокого, все покидают, и что все от меня отступаются. Но, конечно, всякий вправе спросить, кто же эти все? Потому что вот уже 8 лет, как я живу в Петербурге, и почти ни одного знакомства не умею завести. Но к чему мне эти знакомства? Мне и без того знаком весь Петербург. Вот почему мне и показалось, что меня все покидают. Тогда весь Петербург поднялся и вдруг уехал на дачу. Мне страшно стало оставаться одному. И целых 3 дня я бродил по городу в глубокой тоске. Решительно не понимаю, что со мной делается. Я ведь не старушонку убил. Я себя убил. Страх охватывал его все больше и больше, особенно после этого второго совсем неожиданного убийства. Ему хотелось поскорее убежать отсюда. И если бы в ту минуту он в состоянии был правильнее видеть и рассуждать, если бы только мог сообразить все трудности своего положения, все отчаяние, все безобразие, всю нелепость его, понять при этом, сколько затруднений, а может быть и злодейств еще остается ему преодолеть и совершить, чтобы вырваться отсюда и добраться домой, то очень может быть, что он бросил бы все и тотчас пошел бы сам на себя объявить. И не от страха даже до себя, а от одного только ужаса и отвращения к тому, что он сделал. Отвращение особенно поднималось и росло в нем с каждую минуту. Ни за что на свете не пошел бы он теперь к сундуку и даже в комнаты. Но какая-то рассеянность, как будто даже задумчивость стала понемногу овладевать им. Минутами он как будто забывался, или лучше сказать, забывал о главном и прилеплялся к мелочам. Правду говорят только те, у кого нет остроумия. Так как это дар бездарности у меня уже есть натуральный, так почему бы мне не воспользоваться им искусственно? Я и пользуюсь. Правда, собираясь сюда, я было подумала сначала молчать. Но ведь молчать — большой талант. И стало быть мне неприлично, а во-вторых, молчать все-таки ведь опасно. Но я решила окончательно, что лучше всего говорить. Но именно по бездарному, то есть много, очень торопиться, доказывать и под конец всегда спутаться в своих собственных доказательствах. Так, чтобы слушатель отошел от вас без конца, разведя руки, а всего бы лучше плюнув. Выйдет, во-первых, что вы уверили в своем простодушии, очень надоели и были непонятны. Все 3 выгоды разом. Помилуйте, кто после этого станет вас подозревать в таинственных замыслах? Пусть присяжные прощают преступников, но беда, если преступники сами начнут прощать себя.
Слушай, брат, раз навсегда, сказал он, вот тебе мои мысли на этот счет. И ведь ты знаешь, что я не солгу тебе. Слушай же, ты не готов. И не для тебя такой крест. Мало того, и не нужен тебе не готовому такой великомученический крест. И если б ты убил отца, я бы сожалел, что ты отвергаешь свой крест. Но ты не винен, и такого креста слишком для тебя много. Ты хотел мукой возродить в себе другого человека. По-моему, помни только всегда, во всю жизнь, и куда бы ты ни убежал, об этом другом человеке. И вот с тебя и довольны. То, что ты не принял большой крестной муки, послужит только к тому, что ты ощутишь в себе еще больше долг. И этим беспрерывным ощущением впредь во всю жизнь поможешь своему возрождению. Может быть, более чем, если б пошел туда. Молодой философ Владимир Соловьев, в последние годы близко сошедшийся с Достоевским, говорил о том, что верил и что любил почивший. А любил он прежде всего живую человеческую душу во всем и везде. И верил он, что мы все род Божий. Верил в бесконечную силу человеческой души, торжествующим над всяким внешним насилием и над всяким внутренним падением. Приняв в свою душу всю жизненную злобу, всю тяготу и черноту жизни и преодолев все это бесконечной силой любви, Достоевский во всех своих творениях вещал эту победу. Изведав божественную силу в душе, пробивающую через всякую человеческую немощь, Достоевский пришел к познанию Бога и Бога человека. Первой группы нашего института подготовили такой проект, ну, немножко импрессионистический по замыслу, но впечатляет. Спасибо вам, девочки, за то, что вы погрузили нас в мир той культуры, в которой продолжают жить образы Достоевского. Спасибо. И второй проект у нас будет, да? Ну, он оригинальный весьма, потому что подготовлен, можно сказать, на региональном материале, и называется он «Взгляд на Достоевского из 21 века». Ну, имеется в виду взгляд современников, которые рядом с нами, среди нас. Пожалуйста. Добрый вечер, участники, слушатели данного мероприятия, данной конференции. Хотим представить вам проект, подготовленный студентами третьего курса педагогического образования русского отделения в рамках дисциплины «Литературная подготовка теле- и радиопередач» под руководством доктора филологических наук Борисовой Валентины Васильевны и кандидат филологических наук Прокофьевой Ирины Олеговны. Просим вашему вниманию наш видеоролик. Ваше удостоверение. Тысячи извинений. Какие удостоверения? Вы писатели? Естественно, кепку сними. О? Ваше удостоверение. Прелесть моя. Я не прелесть. А как жалко, как жалко. Ну хорошо, может, ей не быть. Дело в том, надо ли спрашивать удостоверение у Достоевского, чтобы убедиться, что он писатель. Возьмите 5 любых листов из его романа и без удостоверения убедитесь, что он писатель. Я думаю, у него удостоверения-то не было. Ты как думаешь? Пари держу, что не было. Вы не Достоевский. Ну, почем знать, почем знать. Достоевский умер. Как? Протестую, Достоевский бессмертен. Пропустите, Софья Павловна. Достоевский бессмертен. Трудно не согласиться с этим высказыванием Михаила Афанасьевича Булгакова. Действительно, Федор Михайлович Достоевский сегодня один из самых читаемых писателей, который создал глубокий, противоречивый, надрывно больной образ таинственной русской души. Его творчество оказало огромное влияние на всю русскую и мировую литературу. Его книги читали с благоговейным трепетом. Его произведения вызывали у читателя болевой эффект.
приводящий к катарсису, к обновлению души. Максим Горький писал: «Должен был явиться человек, который воплотил бы в своей душе память о всех тех муках людских и отразил эту страшную память». Этот человек — Достоевский. 200-летний юбилей Достоевского заслуживает большого внимания, потому что это свидетельство его творческого бессмертия. Я об этом могу с уверенностью сказать, потому что юбилейная дата не подошла. 11 ноября же родился писатель, а год Достоевского уже начался. И я думаю, время Достоевского продолжается. Ну, чем объяснить его бессмертие? Вот о чем, кстати, сказано и в романе Булгакова «Мастер и Маргарита». Помните, там два хулигана, Коровьев и Бегемот, пытаются прорваться в ресторан дома писателей, а гражданочка их не пускает. Ну, они, забавляясь, говорят, что Достоевский ведь тоже писатель, у него удостоверения нет, неужели бы вы его не пустили? Достоевский умер, неуверенно сказала гражданка. Вот это меня всегда умиляет. Вот. И горячо восклицает Бегемот: «Протестую, Достоевский бессмертен». Так ведь? Произведения Достоевского, как и многих других великих писателей, являются шедеврами мировой и русской классики. А классика — это литература для всех и навсегда. Она уже имеет свой патент на бессмертие. И действительно, сегодня романы Федора Михайловича читаются во всем мире, находятся в списке самых читаемых книг, которые переведены на многие-многие языки. И о мировом признании Достоевского свидетельствуют огромные тиражи его книг, издающихся. Продолжается изучение его творчества. Появляются новые театральные постановки, фильмы и тысячи монографий, сотни тысяч статей о творческом наследии писателя продолжают публиковаться на страницах различных журналов. Особенно популярно так называемое «Великое пятикнижие». Вот есть такой термин достоевсковедения — пятикнижие. «Преступление и наказание» — раз, «Идиот» — два, «Бесы» — три, «Подросток» — 4 и «Братья Карамазовы» — последний роман. Так что в большом времени есть такой термин Бахтина, в большом времени культуры, литературы, творчество Достоевского по-прежнему актуально. И жить без него сейчас попросту невозможно. Читая Достоевского, мы вступаем на территорию самопознания. И очень важно, что он обращен к каждому читателю, к каждому человеку. И каждый может найти место в мире Достоевского. При этом что-то открывая в себе, вступая в диалог с писателем, потому что он как раз к этому диалогу побуждает. Понимаете, вот Достоевский такое право оставляет для читателя, вот, дает как бы абсолютную свободу. Вот это очень важно. Абсолютная свобода — это дело рискованное, потому что легче в каких-то рамках находиться, соблюдать какие-то правила, так ведь? А вот самоопределяться самому сложно. И Достоевский проверяет таким образом читателя. Пожалеет он старуху-проценщицу или вслед за героем будет с отвращением смотреть на нее. Вот таким образом он ловит читателя на крючок и проверяет по отношению к любой твари дрожащей. То есть Достоевский заставляет читателя думать самому и делать свой выбор, к своей оценке, точки зрения приходить.
Достоевский учит философской проницательности и нравственной чуткости. Ну, сами понимаете, эти качества жизненно необходимы. И надо успеть в школе получить прививку от Достоевского. Вот как мы сейчас прививаемся от ковида, чтобы не заболеть. Точно так же нужно получить прививку от Достоевского, чтобы не обременить себя какими-то даже духовными пороками. Прочитаешь Достоевского, уже в нравственном смысле не заболеешь, по крайней мере, сильно. Возвращаясь к вашему вопросу, чему может научить Достоевский вот современных школьников, у которых совсем, наверное, другие ориентиры в жизни, вот, представления о ценностях жизненных, интересы другие. Вот. Но ведь люди все те же. И проблемы жизни все те же. Экзистенциальные проблемы, они вечные, приходится их решать. Зачем жить? Для кого жить? Верить ли в Бога и в бессмертие? Что дозволено? И на что наложено табу? Достоевский помогает на эти вопросы, хоть какие-то ответы нужные каждому человеку найти. Но Достоевским можно легко зацепить. И он умел ловить читателя, сам ловить читателя на крючок. Надо только начать, и тогда тоже «Преступление и наказание», да и остальные романы будут восприниматься как психологические детективы, много близкого себе. Вот современный подросток найдет в одноименном романе и современным юношам, девушкам. Вот очень полезно было бы этот роман прочитать. Федор Михайлович Достоевский, как величайший писатель своего времени, мог одним словом дать исчерпывающую характеристику какому-либо герою или общественному явлению. Мастерски использованная художественная деталь помогала писателю не только в создании образов героев или Петербурга, но и в раскрытии безграничной философской и психологической глубины его романов. Конечно, вот первое, что приходит в голову, да, Достоевский – это человек, который во многом определил тенденции развития прозы XX века, причем мировой прозы. Потому что это один из 3 авторов, который наиболее ценился на Западе, скажем, в Европе и в Америке. А американские прозаики, кстати, те, которые принадлежат к поколению Хемингуэя, да, Томаса Вулфа, Фитджеральда, они все читали Достоевского. То есть это был образец. Достоевский на все времена, сейчас он самый, то есть один из самых читаемых писателей. Что еще о нем могу сказать? Я обожаю его за любовь к деталям. То есть вот он настолько интересно их использует, вроде бы малоприметные, скажем, в том же самом известном произведении, да, «Преступление и наказание», идет Раскольников, практически ничего не соображая, по мосту, одет он страшный, как нищий. И барыня, которая идет вместе с дочкой, вдруг решают дать ему милостыню. Дают ему милостыню от имени Бога, и он отказывается. Но эту монету выбрасывают куда-то в него. И вот этот вот жест, да, жест отречения от Бога. А там еще и картинка церкви при этом. То есть настолько удачно он подбирает детали, что смысл при этом рождается. Смысл, который придает глубину. Американский профессор Джеймс Сканлон утверждал, даже самый суровый критик должен признать, что Достоевский при всей своей удаленности от академической философии был одним из самых философских писателей. Достоевский — реалист, изображающий духовные реальности, духовные глубины жизни, то, что там, по ту сторону внешних проявлений человеческого бытия.
Только он смог погрузиться в темную пучину интимных, внутренних состояний личности, выводя наружу все тайное, подсознательное. Единственный человек, который рассказал о себе все, потому что все его произведения, в общем-то, он никогда ничего не сочинял. Он писал только о себе, и все его герои – это о нем. Правда, сам Раскольников, когда он написал «Преступление и наказание», в общем-то, начинал с того, что он хотел изобразить его главного врага Чернышевского. Но первую половину он написал о Чернышевском, а вторую половину он уже не выдержал, он написал о себе. Когда Раскольников убивает старушку-процищицу, это Чернышевский, который считал, что принцип иезуитов «цель оправдывает средства», он, как бы сказать, руководящий принцип. И Достоевский с ним всегда спорил. А вот когда Раскольников уже задается вопросом, тварь я дрожащая или правое имя, это уже сам Достоевский. Поэтому вот сам Родион Раскольников – это смесь двух антагонистов, Чернышевского и Достоевского. В своем последнем романе, который он не дописал, «Братья Карамазовы», он поставил свой главный вопрос, где Иван говорит, если Бога нет, то все дозволено. Вот это был главный принцип, до которого Достоевский додумался к концу жизни. Но на самом деле этот принцип был неправильный, потому что в конечном итоге оказалось, что даже если Бога нет, все равно все не дозволено. Это доказал как раз семинарист Ракитин, один из героев романа. Прототипом он был все тот же Чернышевский. И он был неприятен Достоевскому, он его написал отрицательным, естественно, героем. Но когда учение Чернышевского победило, это был Советский Союз, то на войне с немецкой Германией было доказано, что атеисты, о чем говорил Ракитин, семинарист Ракитин, что когда-нибудь атеисты докажут вам, что ничего, не требуя никакой мзды, можно жить по совести, не без Бога. Во что Достоевский не верил. И вот Советский Союз доказал как раз во время борьбы с фашизмом, что можно быть, будучи атеистом, идти в бой и погибать не за то, что ты обретешь вечную жизнь, а просто за свою родину. И вот тогда как раз было доказано, что не Бог есть добро, а добро есть Бог. И что атеистическое государство, если оно несет добро, его Бог не покидает все равно. То есть оно само создает это добро. Вот этот вот лозунг Ивана, я просто еще хочу добавить, что те же братья Карамазовы, все братья, Алеша, Дмитрий, Иван, Смердяков, незаконный брат, это все сам Достоевский. Он расщеплял себя на разные, у него очень много было разных достоинств и недостатков Достоевского, он расщеплял себя на несколько личностей, и в то же время он является Федором Михайловичем, отцом, которого убили кто-то из них. Я, например, считаю, что убил Ивана, это же роман недописанный. Кто-то даже считает, что убил Алеша. Например, такой вот весь из себя. Но на самом деле все-таки убил Ивана, и это было завершением вот этой всей эпопеи, которая началась с Раскольникова, где Раскольников убивает старуху-процищицу из-за денег. Он там говорит о том, что я возьму деньги, сделаю хорошее дело, тем самым я искуплю свою вину. А уже в братьях Карамазовых Иван, то я так считаю, убивает своего отца, сваливает это все на Дмитрия, который взял деньги, чтобы их прокутить с Грушенькой. А на самом деле Иван уже убивает идейно. Он говорит себе, я не твоя дрожащая, я право имею. А раз Бога нет, то значит я Бог, и я могу судить и миловать, кого хочу. Если мне не нравится, как жил мой отец Федор Павлович, я могу его и отправить в мир. Достоевский, в конце концов, все-таки пришел к этому. Это очень важно, потому что Достоевский запутался вот в отношениях маленького человека и большого Бога. Как же быть-то? Где тут черт, а где тут Бог? Он решил, что все-таки сердце человека – это поле борьбы Бога и дьявола. И на том он ушел. Но продолжалась его идея, потому что Ницше сказал, что Достоевский – это был самый счастливый случай в его жизни. То есть он прочитал Достоевского, и, в общем-то, Ницше вырос из Достоевского, если говорить о том. Но Ницше завершил Достоевского. Он сказал, Бог умер и создал сверхчеловека. Так вот, Достоевский – это как раз та ветка, которая привела к европейскому сверхчеловеку. Но вторая ветка этого ствола, она привела к нашему богочеловечеству. Так что Достоевский сейчас вечно молод и вечно зелен, поэтому надо его читать и думать. Потому что
человечество идет все время по спирали, по кругу вроде бы, ну и по спирали, но мы все время возвращаемся к вопросу о том, что такое добро, что такое зло. И Достоевский очень много на эту тему мыслил, поскольку он считал, что он сам есть зло, сам в себе, что человек вообще есть зло, считал Достоевский, и что добро – это Бог, но Бога нет, как же быть? И вот на этом вопросе все постоянно зацикливается и вертится. Так что будем и дальше читать Достоевского, я думаю, что 200 лет – это не предел. Помимо писательской популярности, Достоевский достиг серьезных успехов в журналистской деятельности, являясь автором статей, редактором и издателем. Размышления Достоевского публициста ценны и содержательны. Мысли, донесенные им посредством периодической печати, актуальны и по сей день. Вообще, конечно, Достоевский — это такая глыба, что, не будучи достоевсковедом, сидеть и с умным видом размышлять о его творчестве, ну, как-то вот я себя не считаю вправе. Да? Знакомство с Федором Михайловичем, как у всех, наверное, в школе началось, да? Уже после школы, в университете, после университета я снова брала те же книги, да, и «Преступление и наказание», там, и «Идиоты», «Братьев Карамазовых», и где-то какие-то вещи перечитывала. Но что касается работы журналиста, используют ли все журналисты, цитируют ли они? Ну, наверняка цитируют, потому что Достоевский, Федор Михайлович, он гениальный публицист на самом деле, еще и, кроме того, что великий писатель, вообще удивляет, конечно, поражает масштаб его личности, потому что думаешь, как это вообще возможно вот простому земному человеку все-таки с времени всего 24 часа там в сутках, да, он же писал такие серьезные произведения, романы, да, большие, которые сами по себе, ну, требуют и времени, и умственных, и душевных усилий, и всего-всего, а тут еще публицистика такая. Вот его дневник писателя — это тоже для его времени особенно какой-то новый, совершенно уникальный, удивительный жанр. Да, там были вот журналы «Время», да, «Эпоха», потом он печатался, там редактировал газета «Гражданин». И вот с этих колонок, как бы сейчас сказали у нас, колумнистом, да, был, вот с этих колонок начался этот дневник писателя. Это совершенно особый такой жанр. То есть все, что он, как он сам говорил, то, что видел, слышал, читал, обо всем он старался высказаться. У него были мысли по этому поводу, ему хотелось высказаться, и было что сказать. Широта кругозора, знания не только людей, жизни, да, психологии. Вот вам не надо объяснять, как филологам, да, что Федор Михайлович, он, ну, потрясающе, где-то даже предвосхитил, наверное, открытие ученых, что касается психологии, области бессознательного, там каких-то архетипов, коллективной памяти и еще прочего. Вот он очень хорошо ориентировался, очень хорошо чувствовал людей. Да? Фактический материал, то есть факты, знания поражают. И касается внешней политики, экономики, сельского хозяйства. О чем бы он ни говорил, о чем бы он ни писал, это всегда очень интересно, это всегда очень глубоко. И хотя иногда журналистов называют, да, дипломированные дилетанты, но вот здесь как раз удивительная глубина познаний во всех сферах. В журналистике, как правило, ну, это невозможно, да, все равно специализация. Кто-то на чем-то специализируется и туда уже углубляется. А здесь вот все возможные темы. Ну, любимая его тема, конечно, национальный характер, его размышления о русском народе. Он сравнивает там то с немцами, то еще с кем-то, с другими народами, и подчеркивает какие-то наши характерные черты. И, конечно, его вот эта вот любовь, даже не побоюсь этого слова, к народу, она тоже слышна в каждом слове предложений. Даже если он пишет о том, что народ пьет страшно, безобразничает, там пьянство беспробудное, пьют женщины и дети. И потом еще вот эта тема, которая тоже очень злободневно сейчас обсуждается, тема домашнего насилия, например, да? Есть у Достоевского. Ну, какого вопроса не коснись, да, то есть он смотрит очень глубоко, пишет интересно и вот очень тонко чувствует фальшь любую, потому что у него там появляются периодически оппоненты, которым он отвечает в своем этом дневнике писателя, причем отвечает он с юмором,
как-то очень литературно, интеллигентно, и находят для этого всякие аллегории, какие-то притчи рассказывает, басни, анекдоты. Этому научиться, наверное, невозможно, даже если бы кто-то захотел писать как Достоевский. Но мне кажется, если бы сегодня Федор Михайлович в наше время жил, он бы был очень популярным в социальных сетях, были бы у него, наверное, миллионы подписчиков, тысячи. Но даже если посмотреть, да, тот же «Дневник писателя», он очень быстро стал популярным, и там же тоже была подписка, где-то там, сколько у него, 6 тысяч, по-моему, подписчиков. Ну, то есть люди были готовы за это платить, они хотели это читать, его там заваливали письмами, и он умудрялся еще читать эти письма и как-то на них реагировать, отвечать. Это тоже время, да, представляете? Поразительно просто, конечно. И вот, ну, используют ли сегодня журналисты? Ну, я думаю, что если вдруг мы начали забывать, то необходимо, наверное, возвращаться и перечитывать какие-то вещи. Творчеством Достоевского интересуются не только литературоведы, писатели, журналисты, но и режиссеры. «Преступление и наказание», пожалуй, самый известный роман великого писателя. Многократно экранизированный, поставленный на сцене, он и по сей день не перестает волновать читателей и зрителей, заставляя их задуматься над вечными вопросами бытия. Не может оставить равнодушным и сценическая версия знаменитого романа, представленная в репертуаре Государственного академического русского драматического театра Республики Башкортостан. Я обрадовался сразу, конечно, потому что это, во-первых, главная роль. Во-вторых, я ее когда-то пробовал в институте просто читать, и что-то мы какие-то отрывки делали, но это не получалось особо. Режиссер приехал, и сразу же буквально мы как начали читать, обсуждать. То есть он приехал с готовой инсценировкой, он приехал как бы... Все это мы читали, что-то сокращали. Ну, это очень трудная была работа, потому что уместить роман этот тоже было... Ну, сами понимаете, роман огромный, там очень множество линий. Это определенная значимая какая-то роль для меня, которая помогает мне ответить на мои какие-то личные вопросы, не знаю, потому что спектакль меняется всегда, и за 5 лет он очень сильно изменился, и я изменился. Вот, поэтому вообще спектакль живой организм. На примере было очень трудно. У меня вот на поклоне, я всегда всем рассказываю, у меня на поклоне очень сильно билось сердце. Я боялся, что со мной что-то произойдет. Дыхание сбивалось, билось сердце. Первый раз настолько как бы вот режиссер нас загнал, что надо было как-то включаться постоянно. И, то есть, вы понимаете, там 3 с лишним часа идет спектакль, и у меня нет возможности вообще, в принципе, уйти со сцены. То есть, как бы это сложно. И у меня впервые это было. Я помню свои ощущения, что у меня сердце вылетало, у меня дыхание сбивалось, я некоторые моменты не понимал. Мне было тяжело всегда после спектакля. Мне и до сих пор тяжело. Я, допустим, спать не могу, я есть не могу после этого спектакля. У меня судороги в ногах постоянно. Вот я не могу, допустим, заснуть. Он опустошает. Ну, как бы немножко... Не то, что опустошает, а как-то, не знаю, высасывать, что ли, из тебя что-то. Первый раз я прочитал в школе, да. Ну, не дочитал, конечно, но какие-то вещи, согласитесь, им очень трудно понять, что написал Достоевский. Прочитал роман, конечно, когда вот репетировали, и совершенно по-другому, потому что у нас была все-таки такая обязанность, мы должны были и режиссеру помочь. То есть я читаю, допустим, свои какие-то сцены и помогаю ему как-то, допустим, что мне, допустим, важнее, как для Раскольникова, потому что очень много все менялось. Какие-то сцены вообще убирались. То есть изначально они, допустим, были, какие-то убирались, и нам нужно было перечитать не только в том плане, чтобы освежить, а как бы уже работать именно над инсценировкой. Какие-то моменты я прям просил вставлять режиссера, что мне, допустим, вот этот текст мне поможет. Достоевский, конечно, очень интересный писатель. Прозу очень трудно ставить, тем более такую. Ну, мне кажется, что Достоевский очень сценичный автор. Вот, подытожив, можно сказать, что творчество Достоевского в современной культуре вот, продолжает жить. Спасибо большое студентам 3-го курса за такой проект. Он представляет собой ряд интервью с людьми,
которые понимают Достоевского, любят Достоевского и хотят передать свое отношение к нему другим. Вот, благодарю. Ну что, остается нам подвести итоги конференции. Нас продолжают слушать и здесь, в зале, в аудитории имени Мустая Карима. И еще сколько-то человек осталось в сети. Вначале было больше. Ну, наш научный марафон, видите, немножко затянулся. И я особенно признательна всем тем, кто выдержал его до конца. Ну и хочу сказать, что будет запись выложена, запись нашей конференции будет выложена на канале YouTube, так что нас еще будут продолжать смотреть и слушать. Ну, думаю, что не разочаруются. И наша конференция, конечно, не единственное юбилейное мероприятие в ряду тех, которые вот в этом году посвящены Фёдору Михайловичу Достоевскому. Продолжайте его читать, смотреть, слушать разные спектакли, передачи. Вот, будем жить вместе с Достоевским. Он этого заслуживает. Спасибо. Ну что, спасибо вот всем, кто выдержал.